사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 감사합니다. Святой Бог Отец, полный любви и благодати, мы благодарим Тебя. 오늘 또 저희의 마음과 발걸음을 인도하셔서 주님의 말씀 앞으로 나아오도록 은혜 베풀어 주셔서 감사합니다. И также, Господь, благодарим за Твою благодать, что направил наши сердца и наши стопы для того, чтобы еще раз услышать Слово Твое Божие. 말씀을 듣는 동안 성경이 사실이고 하나님이 참으로 살아계신다는 진리를 마음속에 받아들이도록 역사하여 주시옵소서. И дай, Господь, и действуй, Господь, в наших сердцах так, чтобы мы поняли вот эту истину, что действительно Слово Божие и Ты, Бог, есть истина. 부족한 저희 두 사람의 입술도 주님이 주장해 И 주시옵소서. также, Господь, контролируй наши уста. Господь, Ты знаешь, мы несовершенны перед Тобою. 오늘 모든 시간 속에서 주 성령께서 주장하여 И 주시옵소서. просим, чтобы Ты, Господь, Духом Святым руководил в течение всего сегодняшнего дня. 주 예수 И во 그리스도의 имя 이름으로 Господа 기도드립니다. нашего Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 야고보 성경 Давайте откроем книгу Иакова. 4장입니다. 4장. Книга Иакова, глава 4. Страница пока 171. 13절부터 17절까지입니다. С 13 и до конца будем читать стиха. 4 глава Иакова, с 13 стиха и до конца. 성경 읽는 법 아시죠? Вы же знаете, как нужно читать Библию? 항상 함께 읽습니다. Всегда мы читаем вместе, да? 13절부터 Начинаем с 시작하겠습니다. 13 стиха. «Теперь послушайте вы, говорящие, сегодня или завтра отправимся в такой-то город и проживем там 1 год, и будем торговать и получать прибыль. Вы, которые не знаете, что случится завтра, ибо что такое жизнь ваша? Пар, являющийся на малое время, а потом исчезающий. Вместо того, чтобы вам говорить, если угодно будет Господу и живы будем, то сделаем то или другое. Вы по своей надменности тщеславитесь. Всякое такое тщеславие есть зло. Итак, кто разумеет делать добро и не делает, тому грех». 자, 한 사람이 계획을 세웠습니다. Вот один человек планирует что-то. 다른 도시에 가서 장사를 해서 많은 돈을 벌겠다고 계획을 세운 Вот он 겁니다. запланировал отправиться в такой-то город, поторгует он там и будет получать прибыль. 인생의 모든 계획을 세울 때 반드시 들어가야 되는 진리가 사실이 두 가지가 있는데 Вот есть две истины, да, которые мы должны непременно включать в планирование своей жизни. 이 사람 계획에 대해서 뭐 우리가 악하다 이렇게 말할 수 없어요. Насчет его плана мы не можем сказать, что там есть какое-то зло, да, не имеем права говорить. 누구든지 기회가 주어진다면 이런 삶을 선택하기 마련이잖아요. То есть любому человеку, если будет дан такой шанс, это естественно, что он будет планировать подобное нечто. 근데 인생 계획을 세울 때 치명적인 실수를 했습니다. Но вот так вот планируя на свою жизнь, да, он совершает вот эту смертельную ошибку. 어느 한 가지에 집중하게 되면 Когда человек концентрируется на чем-то одном, 주변의 것들이 잘 안 보이게 돼 то есть 있어요. вот что окружает, да, вокруг, он не видит этого часто. 시야가 좁아지거든요. То есть вот этот взгляд его, да, он сужается. 그래서 전체의 인생이라는 틀 속에서 그 계획을 바라볼 줄 알아야 됩니다. А вот во всей вот этой рамке, всей этой жизни мы должны увидеть вот этот момент, да, в плане своем. 이 사람 첫 번째 실수가 뭐죠? Первая ошибка этого человека в чем заключается? 내일 일을 너희가 알지 못하는도다. Когда сказано, что вы не знаете, что случится с вами завтра. 사람의 생명이 무엇이냐고 물었습니다. Когда спрашивают, в чем заключается жизнь человека, 잠깐 보이다가 없어지는 안개다. что на самом деле это пар, являющийся на малое время, а потом исчезающий. 인생은 짧고 허무해요. То есть жизнь наша короткая, она бывает суетна, пустой 그리고 иногда. 결국은 죽음을 만나게 되는 И 거니까 в итоге человек встречается со смертью. 더 중요한 일부터 해야 И 되는데 поэтому нужно начинать с более важного. 영생 얻는 일부터 해야 됐던 겁니다. То есть нужно было ему начинать с того, чтобы заиметь сначала жизнь 이 вечную. 사람은 더 중요한 일을 해결하지 않고 덜 중요한 일에 집중했던 Но 거예요. вместо того, чтобы решить более важное, он концентрировался на менее важном.
자, 이 사람은 뒤에 이어지는 내용을 보면 하나님을 알고 있을까요? 모르고 И 있을까요? когда мы читаем дальнейшее содержание, как вы думаете, этот человек знал о Боге или не знал? 자, 허탄한 자랑이라고 얘기를 И 했습니다. написано, что у него вот надменность, тщеславие, да, тщеславная надменность. 17절에 보면은 В 17 стихе. 사람이 선을 행할 줄 알고도 행치 아니하면 죄라 그랬거든요. Итак, кто разумеет делать добро и не делает, тому грех. 무엇이 하나님께 첫 번째로 받아들여질 수 있는 선인가? Вот какое же добро, да, на первом месте должно быть, чтобы Бог признал это добро у него. 성경은 영생이라고 Ведь 얘기합니다. Библия говорит, что это как раз жизнь вечная. 이 내용으로 봐서 이 사람은 하나님을 믿는 사람, 아는 사람이라고 할 수 있어요. То есть, судя по этому содержанию, можем все же сказать, что человек знает о Боге, да, он верует в Бога. 주님의 뜻이면은 이것도 하고 저것도 하리라 이렇게 Потому 돼야 что, 되는데 по идее, если угодно будет Господу, и живы будем, то сделаем то и другое, он должен сказать. 이 사람은 하나님의 뜻을 알았어요. Значит, этот человек знал о воле 자, Божьей. 보세요. 하나님도 믿었고 Смотрите, он веровал в Бога, 하나님의 뜻도 알았어요. знал о воле Божьей. 그런데 자기 생각을 따라서 인생을 계획해 버린 Но все 거잖아요. он планирует в соответствии со своими мыслями. Да? 이게 악한 것이다 이 얘기를 И в 했어요. этом заключается зло. 그래서 인생은 사실 무상합니다. 인생은 허무해요. Поэтому наша жизнь, это суета, это пустота. 그리고 아주 짧아요. И она очень короткая жизнь. 그 인생에서 영생을 얻지 못하면 Если в этой жизни человек не будет иметь жизнь вечную, 인생 속에서 허무함이 계속해서 이어집니다. поэтому его жизнь будет постоянно сопровождаться вот этой суетой, пустотой. 창조된 목적대로 살지 못하고 진리대로도 살지 못합니다. То есть он не будет жить в соответствии с целью сотворения и по истине Божией. 그런데 더 무서운 것은 Но есть еще более страшное, 이건 단순하게 악한 것이 아니라 что это не просто зло. 이 사람을 기다리고 있는 것이 있어요. Вот есть то, что ожидает этого человека. 영생을 취하지 못하면 영벌이 기다린다는 것이 성경의 А вот 메시지입니다. Библия какое нам дает послание, что если человек так и не получает жизни вечной, его ожидает вечное наказание. 그래서 창조하신 목적대로 영생 얻는 것이 첫 번째예요. 가장 급한 Поэтому, в 문제입니다. соответствии с целью сотворения, самое актуальное для него является это иметь жизнь вечную. 자, 어제는 Вот вчера мы 성경은 창조적인 사실을 담고 있다고 말씀을 говорили о 드렸고 том, что в Библии есть факты сотворения этого мира. 몇 가지 증거들을 함께 И вместе 살펴봤습니다. рассматривали несколько свидетельств. 그래서 어제 우리가 발견한 하나님은 어떤 분이에요? И поэтому какой же Бог, который мы вчера обнаружили с вами? 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. Это тот, который вначале сотворил небо и землю. 빛이 있으라 그러니까 빛이 생겼잖아요. И 빛과 когда он 어둠이 나뉘었잖아요. сказал свет, да будет свет, да свет отделился от тьмы. 창조주 하나님에 대해서 우리가 생각을 해본 거예요. То есть мы рассуждали о Боге, Творце, Создателе. 그리고 И 말씀하시는 하나님이라는 것도 И 발견했어요. также обнаружили, что Бог у нас говорящий. 근데 오늘은 А вот сегодня 성경을 통해서 через Писание 하나님이 창조주이실 뿐만 아니라 역사의 통치자다라는 사실을 함께 생각해 보려고 давайте вместе 합니다. поразмышляем не только о том, что Бог является Творцом-Создателем, но и тем, который управляет историей человечества. 역사라는 것은 Если говорить об истории, 우리가 살아가는 공간과 시간 속에서 벌어지는 일을 기록한 거예요. она затрагивает вот эти все события, которые происходят в пространстве и во времени, в котором мы живем. 사람과 관련되어서 역사의 시작은 에덴 동산입니다. В связи с человеком, значит, история человечества начинается с Эдемского сада. 근원부터 살펴보면 도움이 돼요. И поэтому вам будет помощь, если мы будем рассматривать самой основу, с источника. 창세기 2장 Деяние, Бытие 2 глава. 2 глава Бытия, 7절 8절입니다. и 7, 8 9절까지 стихи. 읽어보겠습니다. Давайте до 9, 7 по 9 стихи. Глава 2, Бытие, 7 по 9.
«И создал Господь Бог человека из праха земного, и вдунул в лицо его дыхание жизни, и стал человек душою живою. И насадил Господь Бог рай в Едеме на востоке, и поместил там человека, которого создал. И произрастил Господь Бог из земли всякое дерево, приятное на вид и хорошее для пищи, и дерево жизни посреди рая, и дерево познания добра и зла». 자, 하나님이 흙으로 사람을 지으셨습니다. Итак, создал Господь Бог человека из праха земного, то есть из глины. 우리의 몸입니다. Речь идет о нашем теле. 그 다음에 Затем 생기를 불어넣으시니까 사람이 생령이 되었다 그랬죠. и вдунул лицо его дыхание жизни, и стал человек теперь душой живою. 사람은 보이는 몸도 있고 보이지 않는 영혼도 있어요. То есть у человека есть видимое тело, есть невидимая душа. 성경은 분명하게 말합니다. И Библия очень ясно говорит нам, 몸이 중요하다. что тело, оно важно. 몸은 무시해도 된다고 말하지 않습니다. Библия не говорит, что надо игнорировать тело. 몸은 중요하다. Тело важно. 그런데 Но 영혼은 더욱더 а вот 중요하다예요. душа или дух важнее 그래서 사람을 намного. 어떻게 정의를 Поэтому 했습니까? какое определение дается о человеке? 살아있는 영혼이다 이렇게 얘기를 한 Это 거예요. человек – это душа живая. 영혼이 하나님 형상대로 지음을 받았기 때문에 훨씬 더 중요한 А душа 겁니다. же почему она намного важнее? Потому что создана по образу Божьему. 이렇게 사람을 창조하시고 아무 데서나 살도록 하지 않으셨습니다. И вот так сотворив человека, Бог не пустил человека на самотек, то есть не сделал так, чтобы человек жил в любом месте. 에덴 동산을 만드시고 에덴 동산으로 이끌어 가신 거예요. Он, значит, создал этот Эдемский сад и привел человека в этот Эдемский сад. 이게 하나님의 В 뜻입니다. этом была воля Божья. 에덴 동산 밖에서 살면 하나님의 뜻이 아닌 거예요. Вот если бы человек бы жил вне Эдемского сада, в этом бы не было воли Божьей. 그런데 에덴 동산 중앙에는 Но в середине этого Эдемского сада 생명나무와 선악을 알게 하는 나무가 있었다 вот было 그랬죠. два дерева. Дерево жизни и дерево познания добра и зла. Так? 그러면서 하나님께서 한 가지 말씀을 하셨어요. И при этом Бог сказал одно. 16절, 17절입니다. 16-17 стихи. «И заповедал Господь Бог человеку, говоря, от всякого дерева в саду ты будешь есть, а дерево познания добра и зла не ешь от него, ибо в день, в который ты вкусишь от него, смертью умрешь». 여기 하나님이 동산 각종 나무의 실과들을 마음대로 먹을 수 있다 그랬어요. Вот Бог говорит, что от всякого дерева в саду ты будешь есть, имеешь право. 생명나무도 먹을 수 있어요. То есть из дерева также жизни ты можешь есть. 근데 Но 선악을 알게 하는 나무의 실과는 먹지 말라 그랬어요. вот от дерева познания добра и зла не ешь от него, сказал. 먹는 날에는 정령 Да? 죽으리라. Ибо в день, в который ты съешь, но умрешь. Ты вкусишь 그러면 от него, смертью умрешь. 안 먹으면 А если не съешь, 죽지 않는 거예요. значит, ты не умираешь. 생명나무를 먹었다면 А если бы съел бы из дерева жизни, 영원히 존재하는 거예요. то значит бы вечно существовал бы, да? 그런데 어찌됐든 먹지 말라. Во всяком случае было сказано, не ешь. 먹는 날에는 죽으리라 Ибо в 그랬어요. день, когда вкусишь от него, ты умрешь смертью. 에덴 동산에서 하나님의 법은 한 가지입니다. 한 То есть 가지. был только один закон Божий в Эдемском саду, да? 단 한 가지예요. Единственный закон один. 근데 이 한 가지를 어기면 И когда нарушается вот этот один закон, 에덴의 모든 법을 어기는 거예요. получается, ты нарушаешь все законы в Эдеме. 하나님이 실과 하나 따먹었다고 그렇게 심한 벌을 주시느냐고 묻는 사람이 있어요. Вот есть люди, которые задают вопрос, неужели Бог вот так наказывает? За что Бог так сильно наказал? За то, что съел один плод? 그게 다른 측면에서 보면 모든 법을 다 어긴 А ведь 거예요. если посмотреть с другой точки зрения, тем самым ведь человек нарушил все законы. 하나님 편에서 보면 С точки зрения Бога, если посмотреть, 부드럽게 얘기하면 불순종, если мягко сказать, это будет просто непослушание было. 법정에 서면 죄라고 하고 Да? А если бы стал бы в суде сказать, что ты совершил преступление, грех, 하나님 편에서는요 и с точки зрения Бога, 반역이에요, 반역. это было измена, предательство, получается. 엄청난 죄가 되는 Это было 겁니다. страшным грехом. 자, 그런데 Но 도대체 왜 선악과를 만드시고 먹지 못하겠느냐 또 이렇게 질문하는 и 사람들이 затем 있어요. есть такие люди, которые задают вопрос, зачем он тогда сотворил это, создал дерево познания добра и зла, потом еще запретил кушать.
왜 그랬을까요? А вот почему, как вы думаете? 왜 이 열매만큼은 먹지 못하게 Вот почему 했을까요? Бог запретил именно вот этот плод не есть? 이 선악과를 먹지 않는 것은 하나님을 인정하는 표시가 되는 거예요. А ведь то, что человек не будет есть вот плода от этого дерева, это является знаком того, что человек почитает Бога, уважает, признает Его, да? 즉 사람은 하나님께로부터 창조되었습니다라고 인정하는 표시예요. То есть это знак признания того, что человек создан Богом. 그래서 하나님의 뜻대로 살도록 인생이 주어진 거예요. И жизнь дана человеку, чтобы человек жил по воле Божией. 사실 아무런 문제가 Да? 없는 거예요. Ведь фактически не было никакой проблемы. 자, 그래서 실제로 그런데 범죄가 일어났잖아요. Ну, действительно, человек совершает грех. 3장 1절에 보면은요. В 3 главе 1 стихе 뱀이 아주 간교한 존재였습니다. змей был хитрее всех зверей полевых. 하와를 시험하잖아요. То есть он искушал Еву, 아담을 시험한 게 아닙니다. он не Адама искушал. 아담은 하나님께로부터 직접 들었어요. Вот Адам-то непосредственно от Бога услышал вот эту заповедь, да, не ешь. 근데 하와는요. А вот Ева, 간접적으로 남편을 통해서 들었던 거예요. она не напрямую, косвенно услышала уже от мужа. 그래서 연약한 쪽을 공격해 들어오는 겁니다. И поэтому вот этот змей нападает на что-то слабое. 자, 동산 모든 나무의 실과를 먹지 말라고 하시더냐. Что действительно ли сказал, что не ешь ни от какого дерева в раю? Подлинно ли Бог сказал? 대화의 주제를 동산에 있는 실과로 가져간 거예요. То есть вот эту тему разговора, да, он переводит на вот этот плод в Эдемском саду. 그런데 동산 나무의 실과는 우리가 다 먹을 수 있다. Нет, плоды от деревьев мы можем есть, сказала она змею. 올바른 대답이에요. Правильный ответ вроде 그 бы. 다음에 Затем 동산 중앙에 있는 나무의 실과는 하나님의 말씀에 너희는 먹지도 말고 만지지도 말라 너희가 죽을까 하노라. вот только плодов дерева, которые среди рая, сказал Бог, не ешьте их и не прикасайтесь к ним, чтобы вам не умереть. 먹으면 죽는다는 명백한 하나님의 말씀이 조금 바뀌었죠. Вот это четкие слова, что если вы вкусите и умрете, да, мы видим, насколько вот эти слова искажены. 자, 먹지 말라예요. Вот сказано, Влад, не ешьте их. 불필요한 얘기 덧붙일 필요 없습니다. Но не надо было к этому добавлять еще что-то ненужное, 자, да? 만지면 돼요, 안 돼요? Прикасаться можно было или нельзя было, как вы думаете, к этому дереву? 만지면은 죄예요? Что если прикоснется, это грех был бы? 먹지 말라요, 먹지 Нет, просто 말라. нельзя было кушать, 안 есть. 먹으면 되는 거예요. Просто нужно было не есть и все. 만져도 되고 냄새 맡아도 되고요. 빛깔을 이렇게 감상해도 괜찮아요. А можно было прикасаться, там, принюхиваться, нюхать, да, и созерцать. Все это можно было. 근데 시험에 딱 Но вот 걸려들었잖아요. она попадает в это искушение. 하나님이 하시지도 않는 말씀이 붙은 거예요. Да, то есть она 불필요하게. прибавила ненужные слова, то, что Бог вообще не говорил. 그러니까 И 딱 поэтому 걸려들었죠. все, она уже оказалась в сетях этого 자, змея. 이번에는 하나님의 말씀을 완전히 반대로 뒤집어 엎습니다. А теперь уже она полностью переворачивает, да, сверху вниз вот эти слова Божии. 너희가 결코 죽지 아니하리라. Что нет, не умрете, говорит змей, то есть. 왜 먹지 말라고 한 줄 아느냐 하고 이제 더 나아가는 거예요. То есть идет дальше, да, типа вот почему нельзя было вкушать там. 그거 먹으면 А тут он говорит, 눈이 밝아져 가지고 너희가 하나님처럼 되거든. но знает Бог, что в день, в который вы вкусите их, откроются глаза ваши, будете как боги. 그리고 선악을 Да? 알게 될 것을 하나님이 아셨던 거야. И знающие добро и зло, вы будете знать добро и зло, и Бог знает об этом. 거짓말이잖아요. То есть это же ложь. 눈이 밝아서 하나님과 같이 될까 봐서 하나님이 그것은 딱 감추고 먹지도 못하겠다. 그건 거짓입니다. Это же ложь, что вот откроются глаза ваши, да, и все, вы будете как боги. Это же на самом деле же это же ложь. 여기에 что- 이제 성경을 잘못 해석하는 사람들이 이렇게 말하는 사람들이 Вот 있어요. люди, которые неправильно, да, вот поясняют данное Писание, они говорят так, 사람에게 양심이 있는데 что у человека есть совесть, 양심은 선과 악을 분별하잖아요. вот именно по совести разделяется, что такое добро или зло. 근데 언제 양심이 생겼어요? А вот совесть когда возникла? 선악과를 먹어버려 가지고 양심이 그때 생긴 거예요? После того, как съел вот этот человек плод от дерева познания добра, вот тогда совесть возникла.
틀렸어요. Неправильно так рассуждать. 하나님이 그러면은 양심 없는 아담을 만들었다는 얘기예요? Тогда мы хотим сказать, что Бог сотворил Адама без совести, без наличия совести. 유명한 사람도 그렇게 얘기를 하니까 제가 말을 하는 거예요. Вот почему я об этом говорю, потому что даже известные богословы так говорят, утверждают. 아시는지 모르겠는데 맥킨토시 모세오경이라는 책이 참 좋은 Вот я не знаю про 책이에요. эту замечательную книгу, да, Макинтоша, Пятикнижие Моисея. 참 잘 설명을 해뒀는데 Там прекрасно все пояснено. 근데 그 양반도 Но даже и он 이거 먹고 양심이 생겼다고 얘기를 해요. говорит, что когда съел человек этот плод, вот тогда возникла совесть у человека. 틀렸어요. Неправильно 틀린 줄 아세요? суждение. А вы знаете, почему неправильно так рассуждать? 먹지 말라. Вот не ешь, 먹는 날에는 죽으리라. ибо в день, в который ты вкусишь, умрешь смертью. 아담은 어떻게 행동할 수 있어요? И как Адам должен был поступить, 자, 먹는 것은 если бы съел? 그건 악한 것이라는 걸 알았어요. Он знал, что это будет зло. 먹지 않는 것은 А вот если не будет 하나님 есть, 뜻에 순종하니까 그게 선한 줄을 알았어요. это будет послушание Слову Божию, поэтому это зло. Он знал об этом. 먹지 말라 이 말은 И поэтому вот эти слова «не ешь», 너는 선택할 수 있는데 вот ты имеешь право выбрать, 하나님 말씀에 순종하는 쪽을 선택하라고 지금 얘기를 한 거예요. но ты выбирай, да, послушание Слову Божию. Вот о чем речь. 이미 양심이 있어요. То есть уже совесть есть. 선악을 да? 이미 구별할 수 Он 있어요. уже по этой совести может разделить, что такое добро и зло. 그러니까 책임을 물은 거예요. Вот поэтому ты должен нести ответственность. 먹고 난 다음에 생겼다면 А вот если бы совесть возникла после того, как съел бы этот плод, 아담에게 책임을 물을 수가 없어요. тогда бы он не смог бы спрашивать, да, с Адама. 처음부터 분별할 능력이 없는데, 양심이 Да? 없는데, Если бы с самого начала не было бы совести, которая может различать добро и зло, 분별할 수 있는 능력을 안 주시고 получается, 징계하는 법은 не дав 공정하지 않아요. вот эту способность различать, потом бы наказал бы, да, это было бы несправедливо со стороны Бога. 조금 제가 이야기가 곁으로 나갔는데, То есть мы немножко уже отвлеклись к ним. 자, 어찌됐든 사람은 창조될 때부터 양심을 가지고 태어납니다. Во всяком случае, 아담 человек 때부터 그래요. уже сотворение человека, да, Богом, уже рождается с этой совести, вот начиная с Адама. 그래서 선악과를 먹은 다음에 양심이 생긴 거 아니라는 거 제가 밝히는 То 겁니다. есть я хочу тем самым сказать же, что совесть не возникла после того, как человек съел этот запретный плод. 자, 그래서 이제 어떤 일이 벌어진 거예요? Хорошо, дальше что происходит? 그들은 범죄했습니다. Они согрешили, 불순종이고 이건 и 반역인데 это было непослушание, это было и предательством Богу. 아담이 어쩌다가 우연히 죄를 지은 거예요. 자기도 모르는 새에 죄를 지은 거예요. 고의적으로 죄를 지은 거예요. То есть, получается, вопросы задают, да, вот Адам сам незаметно, да, случайно согрешил, либо все же это он сделал намеренно, специально. 프로이즈볼리는 То есть, получается, произвольно. 고의적으로 죄를 지은 거예요. То есть он 알고도 совершил- 죄를 지은 거예요. То есть, не произвольно, а все же намеренно, специально он сделал, зная об этом. 하나님의 모든 말씀을 어긴 Согрешил. 거예요. То есть, он согрешил, то есть, он пошел против всех слов Божьих тем самым. 그냥 선악과를 먹지 말라는 하나를 어긴 게 아니고 그게 전부니까 모든 법을 다 어겨버린 거예요. Он не просто один закон, да, согрешил, то есть нарушил, что не надо есть этот плод. На самом деле он нарушил все законы, все слова 하나님과 Божьи. 친밀한 관계였는데 Были прекрасные, близкие отношения с Богом. 이제 화목한 관계가 깨어져 버린 Теперь 거예요. вот эти мирные отношения, они просто разрушились. 관계가 깨어진 겁니다. Вот эти вот отношения с Богом разрушились. 성경에서 이것을 다른 말로 영혼이 죽었다 이렇게 표현해요. То есть в Библии другими словами сказано, что значит дух стал мертвым. 자, 그리고 하나님과 거리가 생기는 거예요. И теперь возникла дистанция, да, от Бога, с Богом. 자, 근데 이제 눈이 밝아지니까 И когда глаза открылись, 부끄러움을 가리려고 무화과 나뭇잎 치마를 해 입었잖아요. вот они шили смоковные листья, сделали себя поясание, чтобы скрыть эту наготу, стыд. 물론 이 치마로 죄를 가릴 수가 없어요. 부끄러움을 가릴 수가 없어요. Конечно, невозможно с помощью этих опоясаний скрыть, да, вот это стыд, грех. 사람은 자신의 죄를 결코 감출 수가 없습니다. То есть человек в итоге не сможет скрыть свой грех. 자, 그래서 죄를 감추려고 하는 경향을 사람들이 갖기 시작해요. Итак, у человека возникла вот эта тенденция скрывать свои грехи. 하나님이 찾으니까 네가 어디 있느냐 И 그러니까 когда Господь Бог стал искать Адама и спросил, где ты? 10절에 보면 В 10 стихе 내가 벗었음으로 두려워하여 숨었나이다.
Я убоялся, потому что я наг и скрылся. 내가 벗었으므로 무슨 말이에요? Что означает, что ибо потому что я наг? 범죄했습니다라고 죄를 자백한 То 거예요. есть он 이게. исповедуется тем самым своим согрешением, что он согрешил перед Богом. 자기의 진실을 얘기한 거예요. То есть он говорит вот правду о себе, так? 내가 벗었다. Что я наг. 그래서 하나님을 두려워서 숨었습니다. И теперь убоялся тебя Бог и скрылся. 그래서 죄는 И поэтому, если есть грех, 그 죄를 가리려는 경향을 갖게 되고 когда у человека есть грех, он пытается скрыть этот грех. 그다음에 즉시 하나님을 두려워하는 И 거예요. тут же он уже боится Бога. 왜 А 두려워할까요? вот почему-то появляется эта боязнь. 인간은 아담의 후손인 우리는요. Вот мы, да, люди, потомки Адама, 날 때부터 с рождения уже. 두려움을 가지고 있어요. Вот у нас уже есть этот страх. 어떤 두려움일까요? С чем он связан? 죽음에 대한 두려움, То есть это боязнь умереть, смерти, 하나님 страх 심판에 смерти, 대한 두려움, страх суда Божьего 영원한 형벌에 대한 и 두려움이에요. страх перед вечным наказанием. 사람들은 사실은 И фактически люди, 근원적으로 두려움을 갖고 то 태어납니다. есть в основе своей, да, рождаются с этим страхом 그래서 уже. 하나님과 가까이 하지 않아요. И поэтому нет уже близости с Богом, 자, не сближаются. 누가 네 벗었는 것을 너한테 알게 했느냐 И Бог 그랬잖아요. спросил, а кто сказал тебе, что ты наг? 자, 그러니까 아담이 얘기합니다. И Адам говорит 12절에 в 보면 12 стихе, 하나님이 주신 여자가 나무 실과를 나한테 주었기 때문에 내가 먹었습니다 그랬어요. жена, которую ты дал мне, она дала мне, и я ел. 자, 이거는 두 가지 갈등을 일으키는 거예요. То есть, значит, мы видим возникновение двух конфликтов, да? 하와가 곁에 있었는지 없었는지 밝히고 있지는 Тут не 않지만 написано, вот рядом стояла Ева или нет, 같이 있었을 거예요. но, скорее всего, стояла рядом. 하나님이 주신 저 여자가 И когда он сказал, что жена, вот, которую ты дал мне, 하와 Бог, 심정이 да? 어땠을까요? Вы представляете, что творилось в душе у этой Евы? 남편이 남자답게 전부 제 탓입니다 그랬으면 얼마나 좋겠어요. Если бы сказал бы, да, допустим, вот Адам мужественно, да, что я виноват во всем, всю вину бы взял на себя. 아내를 보호하는 것이 오늘날에도 일반적인 В 원리잖아요. наше время есть такой, обычный такой принцип, что муж защищает жену, так ведь? 아담은 두려웠기 Но, 때문에 видимо, Адаму было страшно. 당황한 상태, 당황. И он растерялся в тот момент, 그래서 아내 가르친 거예요. и он указывает на жену. 자, 어떻게 됐을까요? И что потом стало? 성경은 안 적고 있는데 그날 부부싸움 엄청 했을 Опять в 거예요. Библии не написано, но в тот день, наверное, грандиозная ссора случилась между супругами. 자, Да. 그 다음에 Затем 더 중요한 게 있어요. есть еще более важное. 하나님 탓을 하는 거예요. То есть он уже обвиняет Бога, 하나님이 получается. 주신 저 여자라 Ведь 그랬거든요. ты же, Господь, дал мне эту жену. 하나님 탓을 하고 То 있는 есть 거예요. обвиняет жену, 자, мужа-то, 어떤 문제가 извините, 생겼어요? Бога. 어떤 문제가 생겼어요? Итак, какая проблема тогда возникла? 하나님과 사람 간에 갈등이 생긴 거예요. Возникла 하나님과 사람 конфликтная 간에. ситуация между человеком и Богом. 그래서 하나님 얘기하고 말씀 좀 듣자 그러면은요. И когда людям говоришь, да, о Боге, приглашаешь послушать Слово, 누가 예하고 금방 Да. 오던가요? был ли человек, который сказал «да» и тут же побежит слушать? 아니에요. Нет, такого не бывает. 거역하는 반역하는 마음이 То есть 올라온다니까요. сразу у 대적하는 человека 마음이. возникает желание противиться, да, пойти против, не хочет слушать. 그들의 얘기가 아니고 우리도 Но 그랬어요. на самом деле это рассказ не об этих людях. Мы 그래서 тоже ведь так себя вели. 하나님과 관계가 깨어졌기 때문에 이제 하나님을 대적하는 성향을 가지게 되고 Вот 갈등. из-за разбитых отношений с Богом теперь у человека возникла вот эта тенденция идти всегда против Бога. 그다음에 사람과 사람 사이에도 갈등이 И 생겨요. также конфликт возник уже между людьми. 자, 그리고 И 사람이 밟고 선 이 땅과도 즉 자연과도 갈등 구조 속에 들어가 버리는 то есть вот 겁니다. эта земля, да, и это по которой ходит человек двумя ногами, это природа, и там внутри всего это тоже возник конфликт. 자, 거기 И 보면은 вот здесь мы читаем, 18절에 в 보면은 18 стихе, 땅이 가시덤불과 엉겅퀴를 낼 것이다. что терни волчцы произрастит земля тебе. Так? 그러니까 땅도 Поэтому и земля 반대를 하는 거예요. противится уже. 바뀌어 버린 거예요. Поменялась земля. 그래서 И 얼굴에 땀이 수고하고 땀을 흘려야 먹고 살도록 이렇게 된 поте 겁니다. лица теперь будешь есть хлеб. Вот так теперь получилось. 이게 하나님의 저주예요, 심판이에요. Здесь мы видим проклятие Божие, да, суд Божий. 여자는
а жена будет... 잉태하고 출산하는 고통을 줬어요. То есть всегда вот эти вот родовые муки, да, вот она мука будет рождать. 자, 동물들이 새끼를 출산하는 거 혹시 보셨어요? Увидели вы, как животные рожают своих детенышей? 인간처럼 그렇게 심하게 고통하지 Вот 않습니다. они же, у них нет вот этих родовых мук, да, как у людей, как у женщин рожает в муках. 사람만 출산의 고통이 아주 심해요. Именно у человека бывают сильные родовые муки. 다른 짐승 그렇지 Да? У 않습니다. других у животных нет этого. 그리고 사람만 잉태하는 고통이 뭘까요? 잉태하는 고통이. И также вот это вот страдание, то есть когда человек будет болезни, будет рождать детей, вот что означает еще? Ну, вот 요즘 это, 소화가 잘 안 а 된대요. вот связано с также зачатием, вот кто-то говорит, что что-то у меня то с пищеварением 어떤 плохо. 음식을 보면은 구역질이 나오는 헛구역질이 나오고. И говорит, когда я увижу какую-то еду, говорит, у меня вот эта ложная рвота появляется. 뭐죠? Это о чем говорит? Что человек... 입덧. Ну, это токсикоз, речь идет. Когда при беременности бывает 그거요 токсикоз. 사람만 있어요. Но это ведь 아세요? только у человека есть это чувство, наверное. Это 그래서 잉태하는 страдание. 고통과 출산의 고통을 Поэтому 징계로 주신 со времени 거거든요. зачатия, да, и вот эти родовые муки, вот эти страдания Бог дал в виде 이 점에 наказания. 있어서 사람의 출산은 굉장히 독특해요. И с этой точки зрения вот рождение человека является особенным каким-то. 하나님 말씀대로 된 겁니다. Все это по Слову 그 Божьему. 다음에 14절에 보면은 И в 14 стихе 자 뱀에게 그랬어요. вот даже 뱀에게. змею 자 сказано. 보세요. 짐승과도 Что? 갈등 구조예요. То есть и теперь между животными тоже возникает конфликтная ситуация там. 왜냐하면은 Почему? 뱀이 하와하고 자연스럽게 대화를 하고 있었잖아요. Во-первых, мы видим, да, как змей очень, естественно, непринужденно беседовал с Евой. 원래 사람과 굉장히 짐승들과 Получается, 친밀한 관계인 С самого 거예요. начала, видимо, были очень такие близкие отношения между животными и людьми, 근데 общались. 지금 어때요? А сейчас как? 짐승들이 사람을 두려워합니다. Звери уже боятся людей. 이게 갈등 구조 속에 들어간 거예요. Это означает, что уже вошли в эту структуру как бы конфликтов. 짐승들은 사람을 그래서 두려워하게 된 거고. Поэтому животные, они побаиваются людей. 그리고 И 여기 보면은 как мы читаем тут, 뱀에게 змею было сказано, 너는 배로 다니고 저주를 받아서 значит, ты будешь проклят, будешь ходить на чреве твоем, то есть на брюхе будешь ползать. 배로 안 다녔다는 얘기잖아요. То есть вообще, 원래. вообще с самого начала, получается, значит, эти звери не ползали вот на 배로 чреве. 다녔다면 이게 징계라고 말할 수가 없어요. И если бы так они ходили бы на чреве твоем, тогда нельзя сказать, что это наказание, да? 어떤 형태로 존재했는지는 Мы не знаем, 모르겠는데 в каком состоянии они существовали до этого животные. То есть змеи. 발이 있었거나 뭐가 있었겠죠 있기는. Ну, что-то было, наверное, были и ножки, наверное, как передвигались. 어쨌든 배로 다니게 됐어요. 이건 징계로. Но теперь в качестве наказания будут ходить на чреве твоем. 자, 그다음에 Затем, 흙을 먹으라고 얘기를 и 했죠. будешь есть прах во всей дни жизни твоей. Прах. Землю будет есть. 뱀이 흙을 먹는다. Что змея будет питаться землею. 종신토록 죽을 И всё- 때까지랍니다. во все дни жизни, то есть до смерти своей. 흙을 먹는 뱀 А вы 보셨어요? видели змею, которая питалась бы землей, там прах? Землей. 뱀은 흙 먹지 Нет, 않습니다. змеи не питаются, они не едят эту землю. Так ведь? 근데 왜 하나님이 흙을 А почему 먹는다 же 그랬을까요? Бог сказал, что будешь есть прах во все дни жизни? 하나님이 아담을 창조하실 때 Вот когда Адам был сотворен Богом, 아담은 사람이라는 말이거든요. Адам, это же означает человек, 너는 살아있는 영혼이다 а 그랬어요. потом сказал, ты вот теперь душа живая. 그러니까 몸도 있고 몸이 있지만 너는 살아있는 영혼이다. Хоть и тело у тебя есть, но ты все же душа живая. 근데 여기 19절에 보면은 А вот в 19 стихе, 이제 너는 흙이니 흙으로 돌아가라 ибо 그랬잖아요. прах ты и прах возвратишься. 이번에는 사람을 뭐라고 얘기를 А 했어요? теперь в этот раз как охарактеризован человек уже? 흙이라고 했어요. 흙. Теперь ты прах только. Вот. 그러니까 이 세상의 역사가 있는 한 И пока существует история на этой земле, 사단의 역사는 끊이지 않아요. вот не будет прекращаться действие сатаны. 사람을 끌어서 Он будет привлекать людей. 자기 형벌의 장소인 지옥으로 끌고 가려고 하는 역사가 계속해서 있는 겁니다. Сатана будет продолжать без конца в истории, да, ввести человека в свое место наказания, на самом деле, в ад. 그래서 이제는
영혼에 문제가 생겼기 때문에 И поскольку теперь возникла проблема в душе 영혼이 человека, 죽었기 때문에 дух стал мертвым, 하나님과 관계가 깨졌기 때문에 поскольку отношения с Богом разрушились, 영혼이 제 기능을 못하는 거예요. теперь душа 죄로 말미암아서. не может исполнять свои функции 그래서, из-за греха. 그래서 인간을 이제는 흙이라 И 그랬어요. поэтому про человека теперь сказано, ты прах. 자, 생각해 보세요. Давайте 사람을 подумаем. 흙이라고 하는 것하고 너로 살아있는 영혼이라고 하는 것하고 어떤 차이가 있을까요? В чем же разница между характеристиками человека, что ты душа живая, либо ты человек есть прах? Разница в чем? 엄청난 차이가 있어요. Огромная, конечно, разница. 네가 살아있는 영혼이다 그럴 때는 Когда сказано, что человек теперь душа живая, 네가 이 땅에 사는 동안 너는 하나님과 같은 존재다 그 말이에요. это означает, пока ты живешь на этой земле, ты подобен такому существу, как Бог. 근데 흙이다 그랬을 때는 А когда сказано, ты прах теперь, 너는 하나님과 관계가 깨어졌기 때문에 всё. 너 쓸모없는 존재, 무가치한 존재다 이 у 말이거든요. тебя отношений с Богом нет, они разрушились, теперь ты ничего из себя не представляешь, ты ничто. 그래서 Поэтому 여기 종신토록 뱀한테 흙을 먹고 살라 그랬는데 уже всю жизнь вот это змею было сказано, теперь будешь питаться прахом. 이 흙이 사람을 얘기하는 А вот 거예요. на самом деле под прахом имеется в виду здесь 그래서 человек. 사람이 사는 곳에 Да. 늘 사단의 시험과 유혹이 늘 있는 Вот 거예요. поэтому там, где есть человек, где он живет, всегда есть искушение, там испытания от змеи сатаны. От сатаны. 목사님, Говорят, пастор, 성경에 뱀이라고 돼 있잖아요. вот тут четко написано в Библии про змея. 왜 사단이라고 얘기하십니까? Почему-то 그래요. вы сопоставляете с сатаной, говорите о сатане. 여기 한번 찾아봅시다. Давайте найдем это место. 요한계시록 12장. Откровение, 12 глава. Откровение, глава 12 9절입니다. и 9 стих, страница 284. Читаем. «И низвержен был великий дракон, древний змей, называемый дьяволом и сатаною, обольщающий всю вселенную, низвержен на землю, и ангелы его низвержены с ним». 옛 뱀, 곧 마귀라고도 하고 사단이라고도 한다 그랬어요. Древний змей, называемый дьяволом и сатаною. 디아볼로라고 부를 때는 Когда называют дьяволом, 참소한다라는 뜻이에요. 참소하는 자라는 뜻이에요. это тот, который 마귀의 특징입니다. клевещет, да, вот эта особенность этого дьявола, что он все время клевещет. 사단이라 그럴 А 때는 когда называют сатаною, 대적하는 자라는 말이에요. это тот, кто 대적하는. 하나님을 대적한단 말이에요. противится Богу. 근데 여기 보면 옛 뱀이라 А 그랬거든요. тут обратите внимание, слово древний 그러면 змей. 가장 오래된 뱀이 어디에 Значит, 나와요? самый древний змей где упоминается? Конечно, 성경에서 가장 오래된 뱀, в Библии самый древний змей, 에덴 동산의 그 뱀이에요. который был описан в Эдемском саду. 그래서 그 뱀의 몸 안에 사단이 들어갔다 그 말이거든요. Это имеется в 사실은. виду, что как раз вот это плоть этой змеи вошел сатана. Вот о 그래서 чем речь. 사단이 유혹한 거예요. Сатана, значит, на самом деле искушал. 그래도 책임은 누구에게 Но все 있다? равно ответственность кто несет при 사단이 этом? 아무리 충동을 해도 Как бы сатана не возбуждал на вот эти плохие 사단의 действия, 말을 안 듣는 게 내 책임이에요. но все же человек, да, отвечает за то, чтобы не слушаться этого сатану. 그리고 반대로 하나님 말씀을 쫓아가는 것이 내가 해야 될 마땅한 И 일이에요. наоборот, это моя обязанность заключается в том, чтобы следовать за Словом Божьим. 유혹하고 충동하니까 그 마귀의 말을 쫓아가 버린 И 거거든요. когда подстрекает, да, и искушает дьявол, вот человек идет за этим дьяволом. 그래서 죽음이 찾아온 거예요. И 죽음. так приходит смерть человеку. 죽음이 찾아오고 Приходит смерть. 그 다음에 마귀를 따라갔으니까 И поскольку человек последовал за дьяволом, 마귀가 가는 곳에 가게 되는 거예요. он пойдет в то место, куда в итоге попадет этот дьявол. 성경에서 마귀의 최종적인 운명은 어디에서 И в Библии как 벌을 написано 받아요? о последней судьбе этого дьявола, где его ожидает эта судьба наказания? 지옥 В аду 게했나요? или 게했나. гиенне. 그러니까 Поэтому 마귀의 말을 따라간 사람은 결국은 동일한 운명을 맞이하게 되는 거예요. человек, 영원한 кто 벌입니다. последовал за этим дьяволом, за словами его ожидает та же судьба, это вечное наказание в аду. 자,
성경에 И Библии 범죄하는 영혼은 죽는다 그랬어요. написано, что душа согрешающая, та умрет. 에스겔 성경 18장 4절에 В 보면은 книге Иезекииля, 18 главе, 4 стихе, 범죄하는 그 영혼이 죽으리라. что душа согрешающая, та умрет. 죽는다는 거는 관계가 깨어졌다 그 말이거든요. Умрет, это 기능을 못하는 означает, что 거예요. не 하나님에 исполняет 대해서. свою функцию перед Богом, отношения с Богом прерваны. 근데 왜 우리는 듣고 있어요? А почему, тем не менее, мы слушаем, 죽은 영혼이 살아날 수 있는 은혜를 베푸셨어요, что 하나님이. Бог дает благодать, да, что вот эта мертвая душа может ожить. 너희는 내게 나와 들으라. Придите ко мне и послушайте меня, 그리하면 너희 영혼이 살리라 и 그랬거든요. будет жива душа ваша, сказано. 이건 하나님이 정하신 유일한 방식입니다. Вот 영혼이 единственный 살아나는 способ, определенный Богом, для того, чтобы дух ожил. 듣는 겁니다. 듣는 거. Значит, нужно слушать. 그러니까 영원히 살아난다 그 말은 Что означает, что дух оживет? 영생을 얻는다 그 Это 말이에요. означает, что будешь иметь жизнь вечную. 여러분 사람 인생을 볼 때에 Вот когда мы смотрим на человеческую жизнь, на 이 세상을 человека, 볼 때에 смотрим на этот мир, 이해되지 않는 많은 것들이 있거든요. много что есть для нас непонятного, 여러분 да? 세계관이라든가 인생관은 창세기 2장 3장을 근거로 보면 다 이해가 됩니다. Вы знаете, когда мы смотрим на этот мир, на то, что происходит в этом мире с точки зрения вот это 2-3 главы, тогда все можно понять. 그러면 사람과 세상의 현재 모습이 이해되도록 돼 있어요. И все будет понятно, да, почему человек вот так поступает, либо этот мир, что происходит в этом мире. 인생과 세상에 대한 최고의 진리입니다. 설명이고. И это будет высочайшее, наверное, лучшее истинное объяснением, да, вот насчет человека и то, что происходит в этом мире. Вот эти главы как раз способствуют. 이스라엘과 이란이 왜 싸울까요? Почему вот такое противостояние возникло сейчас, очень обострилось между Израилем и Ираном? 다른 거 다 놔두고 Если все это отставить в сторону, остальное оставляем, 사람과 사람이 갈등 관계니까 поскольку все же эта конфликтная ситуация возникла между людьми, 범위를 확대하면 если расширить вот этот масштаб, 민족과 국가 간의 전쟁이 있는 건 당연한 거예요. это естественно, что есть войны между народами, между странами. 이게 Да? Вот так. 징계예요, И 징계. это есть 그래서 наказание. 세상에는 끊임없이 전쟁이 있고 끊임없이 다툼이 있고 끊임없이 갈등이 있는 Поэтому в этом 거예요. мире не прекращаются вот эти войны, конфликты, ссоры. 하나님이 만든 세상에 왜 홍수가 있어요? Если Бог сотворил этот мир, почему бывает наводнение? 여러 가지 자연재해로 왜 수많은 사람들이 오늘도 죽어가죠? Почему из-за всяких природных катаклизмов сегодня погибает огромное количество людей? 하나님이 만드셨으니까 완전한 세상일 텐데 Если Бог сотворил, это должен быть совершенно идеальный мир. 왜 А 그럴까요? почему же так происходит? 왜 그러죠? Как вы думаете, почему? 땅도 저주를 받았다고 돼 있어요. А ведь 땅도. сказано, что и земля была проклята Богом. 땅도 저주를 받았다. Да. 이 자연도 저주를 받은 Это 상태예요. получается и природа сейчас, она проклята 그러니까 수많은 Богом. 자연재해가 있는 게 И 정상이에요. это нормально, поэтому то, что происходит, вот эти природные бедствия, катаклизмы. 개인과 И даже между людьми, 국가와 между государствами, 자연재해와 вот эти природе, то, что 질병은 왜 происходит. 생기는 거예요, 도대체? А болезни-то от чего возникают? Болезни. 왜 질병에 죽어가는 거예요? Почему люди умирают из-за 이런 것들이 болезней? 아담의 범죄로 타락으로 말미암은 것들이에요. Но это 사실은. все на самом деле это произошло в результате или возникло в результате грехопадения Адама, человека. 그래서 하나님이 이 세상을 만드셨다면 И если Бог сотворил этот мир, 현재 사람들의 모습, 나의 모습도 도무지 자연스럽지가 않아요. то даже и вот облик, да, современных людей, в данном случае и мой облик, да, вот не является естественным. 왜 나는 시기해요? Почему я завидую? 왜 나는 다른 사람 Да? 미워해요? Почему я ненавижу 왜 나는 кого-то? 다퉈요? Почему я ссорюсь? 하나님이 만들었는데 Если Бог сотворил меня, 자연스럽지 않잖아요. то это же неестественно получается. 아담의 범죄, 타락이라는 문제가 개입이 된 거예요. Опять мешалась в меня вот эта проблема, связанная с 그러니까 부정적인 일들이 내 삶 속에서 세계 속에서 드러나는 거예요. грехопадением как раз Адама. Поэтому что-то негативное, да нехорошее происходит в моей жизни. 자, 보세요. 하나님 중심이었는데 Вот смотрите, в центре был Бог. 네가 하나님처럼 돼서 선악을 알게 될 것이라 그랬죠? И когда мне сказали, что вы будете как боги, знающие добро и зло,
하나님의 말씀을 근거로 선악을 분별했었는데 Если на основе Слова Божьего человек мог разделить добро и зло, 이제는 различать, 하나님 떠났어요. а теперь человек отошел от 네가 Бога, 하나님이 됐어요. и теперь ты становишься Богом, 인간 중심의 세상이 펼쳐지는 и 거예요. теперь в этом мире человек становится центром. 자기 중심으로 Да? 모든 것을 보니까 Когда я то есть вокруг себя смотрю все на другое, 사람은 철저하게 이기적인 존재가 된 основываясь 거예요. на себе, и поэтому человек вот полностью становится эгоцентричным. 이게 Да? 왜곡된 Но 모습이거든요, это, конечно, 사실은. это искаженный облик человека на самом деле уже. 그래서 인간다운 삶을 살 수 없는 존재예요, И 인간은. поэтому человек не может жить так, как подобает жить людям. 사람으로 태어났는데 Если родился как человек, 사람답게 살지를 못해요. а ты не 능력이 можешь, 없어요. у тебя нет просто силы жить достойно, как достойно жить людям. 방법은 딱 하나밖에 И 없어요. остается только один способ, 근본적인 원인이 아싸. 죄에 있기 때문에 поскольку основная причина заключается в грехе 죄의 человека. 문제를 해결할 때에 И когда 하나님의 человек 말씀으로 решит эту проблему с грехом на основе Слова Божьего, 내 영혼이 да, 살아납니다. и тогда душа его оживает. 끊어졌던 하나님과 관계가 회복이 되는 거예요. Прерванное отношение с Богом восстанавливается, 그러면 새로운 피조물이 되는 и тогда 겁니다. он становится новым 이제 творением. 인간답게 살 수 있는 길이 열린 И 거예요. открывается отныне путь для того, чтобы жить, как достойно жить людям. 그 하나님 말씀을 따라서 살면서 점점 더 인간답게 되는 거예요. 원래 창조한 모습으로. Постепенно, живя по Слову Божьему, он превращается в того человека, который первоначально был создан 그래서 таким. 이 세상에서 살 때에 Поэтому, живя в этом мире, 미움도 줄어들고 уже меньше ты ненавидишь людей, 다툼도 да? 줄어들고 меньше ссоришься, 점점 예수님의 모습을 닮아가다가 постепенно уподобляешься образу Иисуса Христа, 주님이 постепенно. 다시 오시면 И когда Господь придет во второй раз, 이제 온전한 인간으로 да, 되는 거예요. он уже 예수 그리스도의 превращается 형상처럼 되는 거예요. совершенного же человека, ну, явно же образ будет подобен образу Иисуса Христа. 이것이 진실입니다. В этом истина. 근데 사람들에게는 감춰져 있어요. Но она скрыта 그리고 от 사람들은 이 людей. 사실을 인정하기 Да? 싫어합니다. И людям не хочется признавать этот факт. 세상의 어떤 일도 이 관점으로 보세요. Вот на любое событие в этом мире нужно смотреть с этой точки зрения. 교회 안에서 형제 자매를 볼 때도 세상의 사람들을 볼 때도 이 관점에서 Да? 봐야 Вот с 됩니다. этой точки зрения на все надо смотреть, когда мы видим людей в церкви, там в этот мир смотрим. 최소한 이해는 됩니다. Но по крайней 왜 이런 мере, 일이 да, 벌어졌는지 이해는 할 수 있어요. минимум мы сможем понять, почему все это 그래서 происходит. 이 성경의 세계관을 적용하면 다 이해가 И 되는데 поэтому, основываясь на Библии, будем иметь взгляд на этот мир, тогда все будет понятно. 철학이나 사상을 가지고 세상을 보면 이해가 안 А 되는 когда 구석이 люди, 있어요. да, привлекают всякие философии, идеологии, смотрят на этот мир, там ничего не понятно. 이 для них. 진리를 모르기 때문에 그래요. Почему? Потому что они не знают эту библейскую истину. 세상은 모순이 많아요. Что в этом мире столько много противоречий. 인간은 부조리한 존재예요. Что человек это неразумное, иррациональное существо. 그렇게 말할 수는 있는데 Вот так они могут 그건 говорить. 현상이에요, 현상. Но это уже явление 왜 только, да? 모순이 있고 Да. 왜 부조리한데요? Вот почему вот это иррационально происходит в этом мире? Есть вот эти вот противоречия. 에덴 동산의 이 문제를 모르면 아무것도 모르는 Если 거예요. человек-то не будет знать эту проблему, которая возникла в Эдемском саду, он ничего не поймет. 그러니까 모든 학문도 Поэтому любая 특히 인문학 наука, 같은 경우도 особенно если взять вот это вот то, что связано с гуманизмом там, 창세기 3장의 근거에서 토대를 세우지 않으면 다 거짓된 거예요. 무너질 если не 것들이에요, будет 전부 다. основано на основе 3 главы Бытия, вот эти теории, они обречены на провал полный. 결국은 무너질 Понимаете? 이론과 사상에 불과한 Эти 겁니다. теории, да, эти всякие идеологии, они в итоге обрушатся. 구원받기 전에. 여러분도 뭐 그러셨겠지만 Это речь идет до получения спасения, мы 뭐 через 이렇게 это все проходили. 철학이라든가 뭐 если 어떤 взять- 사상들에 관심이 있는 분들도 있을 거예요. Наверняка кто-то из вас до сих пор интересуется там вопросами философии, идей, идеологии. 다 이해하지는 못했지만 А может быть, все еще до конца не поняли. 철학책 꽤나 제가 읽어봤거든요. То есть я еще не все понял, да, но, по крайней мере, несколько книг по философии я 유명한 прочитал известных философов. 친구들하고 뭐 с 사람들하고 друзьями. 대화할 때에 Когда с людьми общались, 제가 할 수 있는 말은 я что мог сказать? 나 그 책 읽었다. Что я читал эту книгу.
хотя бы это мог похвастаться. 근데요, 그 책을 읽고 나면은요, Но когда читаешь такие книги, 머릿속이 빙빙 돌아요. даже голова уже начинает кружиться. 그러니까 просто. 도대체 왜 그랬다는 И 거야. тогда задаешься вопросом, ну почему тогда все это так получилось? 그러니까 да? 인생이 뭐냔 말이야, Ну, 도대체. тогда хотя бы вывод где же? Что такое жизнь 답이 없어요, человека? 답이. Ответа ты не находишь 왜? там. 그들이 주는 답은 불완전하기 때문에, Потому 부분적이기 때문에 그런 거거든요. Их ответы, они дают частичные, да, они несовершенны, эти ответы. 자, 그래서 에덴 동산에서 쫓겨났잖아요. Итак, человек был изгнан из Эдемского сада. 에덴에서 하나님과 함께 사는 특권을 Он 잃어버렸습니다. потерял вот эту привилегию жить вместе с Богом в Эдемском 그럼 саду. 어떻게 될까요? И что же тогда будет? 삶이 공허해요. 허무해지기 시작해요. Жизнь становится пустой, никчемной. 종신토록 수고하고 땀 흘리고 Да. 살다가 Человек всю 결국은 죽음을 맞이해요. Проливает 흙으로 пот, 돌아가요. трудится, и в итоге что? Он должен встретиться со смертью, превратиться в прах. 그러니까 하나님 떠난 인생은 어떻게 되는 거예요? Поэтому что становится жизнью человека 전도서 без 1장 Бога? 2절이 되는 거예요. 살면 살수록. Чем дальше будешь жить, будет с ним то, что написано в первой главе быть Экклезиаста, во втором стихе. 뭐요? 헛되고 Помните, 헛되며 헛되고 헛되니 모든 것이 헛되도다. все суета. 도대체 어느 방향으로 가야 될지, Теперь не знаешь, в каком направлении двигаться. 나는 어떤 삶을 살아야 되는지, Какой жизнью я должен жить. 기껏해야 착하게 산다는 정도의 Ну, 표어를 максимум, 붙잡을 수 있죠. он 뭐. будет держаться за эту теорию. Ну, надо, буду жить добропорядочной жизнью. 약점이 있습니다. Но есть этот недостаток. 어떤 선한 사람도 착하게만 살진 않아요. Все равно даже любой добрейший человек не может всю жизнь жить, творя добро. 100% 선하게 살 수 없는 На 것이 인간의 100%, 약점이거든요. да, он все равно не сможет творить добро. В этом заключается слабость человека. 영혼에 병이 있기 때문에 죄라는. Поскольку есть болезнь в душе его, да, она связана как раз с грехом. 정신 세계가 무너져 있으니까 И когда вот этот мир психики, да, у человека разрушен, 실제로 삶이 да, 온전할 수가 и 없어요. поэтому, естественно, жизнь человека на практике не может быть совершенной. 온전한 척은 할 수 있어요. Хотя делать вид может, да, что он совершенный, 근데 такой, 온전하진 않아요. но все равно не может достигнуть этого совершенства. 제 얘기해서 죄송한데 Я извиняюсь, что привожу пример 저는 насчет себя. 카톨릭 안에서 태어날 때부터 쭉 С самого 잘했어요. рождения, когда до взрослого, да, состояния, я жил в католицизме, был католиком. 그럼 제가 무엇에 익숙하겠어요? И тогда к чему я буду привычен, если был? 도덕적으로 사는데 익숙해요. Я был привычен тому, чтобы жить совершенно, ну, соблюдая принципы морали и 항상 нравственности. 도덕적으로 살았다는 얘기는 Я не 아니지만 говорю, не могу утверждать, что всегда жил правильной, моральной жизнью. 주변 친구들 다 하고 이렇게 비교를 해봐도 크게 흠결은 Но, 없었어요. по крайней мере, когда сравниваю со своими друзьями, меня окружавшими, я не видел себе большие недостатки там. 교회 안에서도 믿음이 인정된 사람이었어요. То есть и тогда и в католическом храме меня считали человеком, имеющим веру. 그렇게 인정을 해주니까 И когда меня вот так признавали, что 이제 я 말도 верующий, 못해요. я теперь не мог нормально говорить. 마음에는 Да. 반대쪽에는 또 다른 게 있거든요. Потому что в душе, наоборот, есть что-то другое сидит во мне. 착한 일을 해도 И вот совершаешь добрые дела, 또 다른 얼굴을 가지고 있는 все 거예요. равно у меня там другое лицо внутри 내가 왜 сидит. 그러는지 모르겠더라고요. Я не мог понять. 이해가 안 되는 거예요. Это было для меня непонятно, почему так происходит. 왜 такое, 나는 이렇게 да? 모순된 모습을 가지고 Почему у меня 있을까? вот такое противоречивое происходит в моей 착하게 жизни? 살고 싶은데 Желание-то есть жить, совершая добро. 착한 행동도 하는데 사실은 다른 사람보다 더 많이 했는데 На самом деле я больше, чем другие люди, совершал это добро на практике. 그런데 왜 А чего же у меня, 반대편의 모습이 나오지? наоборот, что-то происходит в моей жизни, оно проявляется, вот что-то 인간에 대한 противоположное? 올바른 이해가 없으니까 그래요. Потому что у меня не было правильного понимания о человеке. 저는 길을 가다가 Вот идешь по дороге, 휴지가 떨어져 있으면 бумажка валяется. 누가 주울까 봐서 내가 먼저 주우려고 Я вот боялся, 달려가서 как бы 먼저 주워서 кто не 쓰레기통에 집어넣어요. опередил меня, бежал и брал эту бумажку и бросал в урну. 그것이 나중에 천국에서 공로가 될 것이라고 생각했어. 그렇게 Я же считал, 배웠으니까. но меня научили, что это все засчитается заслугу Царства Небесного. 버스를 타거나 미트로를 타면 В автобусе, в метро. 이렇게 봐가지고요. Я все оглядывался. 나보다 나이가 한 살이나 두 살이나 더 많아 보이면은요. Кто может быть старше меня на год или на два. 자동적으로 벌떡 일어나가지고 여기 앉으시라 그래요. 제가. Автоматически вставал и уступал им место, мол, садитесь на мое место. 그렇게 살아야 되는 줄 알았어요. Я думал, 그렇게 что 살아야 так и 되는 надо 줄. жить.
다른 사람에게 나쁜 말 하면 안 되는 줄 알았고요. Я знал, что нельзя говорить плохие слова другому человеку. 근데 불리하면 거짓말도 Но 나와버리더라고요. если мне невыгодно, я тут же мог солгать. 내가 왜 그러는 줄 모르겠어요. Я не 이해가 안 되는 понимал, 거예요. почему со мной так происходит. Понять. 항상 갈등이에요. 항상 Вот 갈등. всегда был внутренний противоречие. 밖으로 말은 Да. 못했는데 안에서는 Да. 끊임없이 갈등. Внешне я не мог это сказать, но внутреннее противоречие всегда сопровождало. 신학 박사님들, 신부님들하고 물어봐도 이거 해결이 안 돼요. То есть я спрашивал, да, у профессоров богословия, да, у наших священников, никто не мог 철학 박사 ответить. 신부님하고 얘기를 해봐도 해결이 안 Даже 돼요. профессор по философии, там, священникам беседовал на эту тему, не могли мне объяснить. 제가 내린 결론이 뭔 줄 И 아세요? знаете, какой я вывод сделал тогда? 나는 더 이상 모르겠다. Все, я больше ничего не знаю. 인간이 무엇인지 내가 어떤 존재인지 알면 또 뭐가 달라지냐? Ну ладно, если я даже узнаю, что из себя представляет человек, что изменится? 왜 나는 이렇게 머리 아프게 살지? Почему я живу всегда вот с такой головными болями? 그리고 세상을 이렇게 И 보니까 когда оглянулся на этот мир, 돈 많이 버는 것이 좋은 인생이더라고요. это хорошая жизнь, это когда человек много зарабатывает, понял, 신학교 던져버리고 бросил учиться в семинарии 그리고 католической, 이제 돈 да. И 벌어야지. надо теперь зарабатывать деньги. 돈 버는데 да. 눈이 То есть 빨개져가지고요. глаза у меня были красные, побольше заработать. 누가 인생 얘기하고 뭐 철학하면 야 쓸데없는 소리 하지 И когда 말고 кто-то заговорил о жизни, да, о бытие, там, о философии, я говорю, хватит молоть чепуху, говорил. 머리가 무너져 Да. 있는 거예요. То есть что-то был непорядок в 완전히 이제 голове. 막 그 혼돈 속에 있는 То 거죠. есть я находился в 그러니까 этом 모르겠다. хаосе. 나는 모르겠다. И я решил, я ничего не 돈이나 знаю. 많이 벌어야 되겠다. Лучше побольше заработай денег. 죽은 다음에 어떻게 될지 Да. 천국에 가길 원하지만은 나 잘 모르니까 Конечно. 사는 동안에 즐겁게 살아야지. Я хотел 누리고 попасть 살아야지. в Царство Небесное, но я не знал, что будет со мной после смерти. Думал, ладно, хоть доль поживу в этой реальной жизни, наслаждаюсь всеми 돈이 있어야 благами. 착한 일도 하지 남도 돕지 뭐 이렇게 해가면서 И еще считал, что надо иметь те же деньги, чтобы совершать добро, другим помогать. 돈을 벌면은요 И когда зарабатываешь деньги, 뭐 불법 거짓말 이런 거 그냥 했어요. то приходится 남들처럼. где-то нарушать законы, где-то лгать. Ну, как все другие люди. 근데 어려서부터 성당에서 자랐으니까 Ну, 양심의 поскольку 가책이라는 것이 있잖아요. Все равно в 양심의 детстве, 가책. да, моя жизнь проходила в храме католическом, поэтому совесть не давала покоя. 그 양심의 가책을 위로하는 방법도 있었어요. Есть, ну, был еще способ, как утихомирить мое угрызение совести. 불법으로 돈을 많이 벌면은요. Когда незаконно зарабатываешь много денег, 그 중에 일부를 тогда какую-то часть из этой 어려운 사람 суммы 돕는 쪽으로 썼어요. я направлял на гуманитарную помощь нуждающимся 내가 그렇게 людям. 벌었지만 이것도 Да. 했잖아. 마음을 이렇게 Да. 스스로를 이렇게 위로하는 То 거예요. есть сам себя утешал, хоть и незаконно заработал, но я же помогал этим деньгами другим людям. 그러다가 И вот таким образом 제 아내가 моя жена 말씀을 듣자고 권했어요. вот тогда и посоветовала, иди послушай Слово Божие. 영생 얻기 위해 간 거 아니에요. То есть, конечно, я пошел туда не для того, чтобы получить жизнь вечную. 그래도 부부로 Но 사는데 все же мы же супруги и живем, 도대체 да? 아내가 무엇을 믿고 있는지 그 내용은 Да. 남편으로서 알아야 Я же 되겠더라고요. как муж обязан знать, во что же верует моя жена. 그래서 말씀을 듣기 И вот 시작했어요. таким образом стал слушать Слово Божие. 교회를 태어나서 처음 가봤어요. И впервые, да, с 교회당을. рождения, я уже будучи взрослым, оказался в здании протестантской церкви, получается. 굉장히 낯설었죠. Конечно, все было незнакомо. 근데 Но 발을 못 뺐어요. все же я не мог уже не ходить туда. 발을 끄집어내지를 То 못했어요. есть я не мог оттуда ногу свою убрать. 계속 будет 교회를 так 갔어요. говорить. То есть все время я ходил в 왜? церковь. 한 가지 내가 알았거든요. Почему? Потому что я одно узнал. 나 영생 얻지 못했구나. Значит, я не имел на то время жизни вечной. 이거 확실하게 알겠더라고요. Это я четко понял. 나 구원받지 Да? 못했구나. Я не спасенный. 돌아봤어요. Я стал оглядываться. 근데 왜 학교 교수 신부님들이 아무도 내게 구원받아야 чего 된다, же 영생 얻어야 된다고 Вот 말을 안 한 эти 거지 священники, 도대체? профессора, вот это католическое храме, никогда не говорили, что надо иметь, нужно получить жизнь вечную. 저는 질문이 У 이랬어요. меня был вопрос такой. 우리 신부님한테 물었어요. Я когда-то спрашивал священника 학생일 своего, 때 был еще будучи студентом семинарии 내가 천국에 가려면 어떻게 해야 или 됩니까? школьником, я говорю, что мне делать, чтобы попасть в Царство 우리 Небесное? 신부님이 И 대답하기를 наш священник отвечал, 주일에 꼭 в 나오고 воскресенье обязательно ходи в 착한 храм, 일을 많이 해라. много добрых дел совершай. 이렇게 배웠어요. Вот так был научен. 또 물었어요, 제가. Еще спрашивал я. 그러니까 목사님, Поэтому, говорю, 착한 일을 얼마만큼 해야 가냐고요. батюшка, сколько добрых дел надо совершать, чтобы попасть в 숫자로 치면 царство?
по 10을 해야 되는지 количеству. 100을 해야 되는지 1000을 Да? 해야 Если 되는지 по цифрам взять 100, то есть 10, 100 или 1000, там сколько надо делать добрых дел-то? 신부님이 입 딱 다물어요. И священник молчит. 근데 또 물었어요. Я опять спрашивал. 답변을 해주셔야죠, 신부님이신데. Вы же священник, ну дайте же ответ все же. 14살, 5살쯤 된 기억인데요. Я помню, мне было где-то 14-15 лет. 2번 묻고 3번 물으니까요. И когда второй, третий раз спрашивал его, 갑자기 신부님이 화를 내면서 внезапно этот батюшка начал краснеть, так возмущаться 야단을 막 치는 거예요. и стал ругать меня. 억울했는데 어떻게 해요? Мне было обидно, но что делать? 그대로 물러 나왔어요. Я ушел от него. 근데 말씀을 듣다가 알았다니까요. И когда уже слушал слово церкви, я 여기 понял. 에덴 동산 요 사건을 안 거예요. Я узнал об этом событии в Эдемском саду, понял. 여기서부터 문제구나. Вот где откуда пошла проблема человечества. 그러면서 조금씩 И 성경이 열리기 постепенно 시작하더라고요. Библия стала открываться мне. 그래서 헛된 인생입니다. 헛된 Так, 인생. жизнь это полна суеты. 그리고 헛된 суетная. 그 텅 빈 자리예요. И вот это в пустом 사람의 месте, да, у человека. 사람 마음에는요 텅 빈 공간이 있어요. 텅 빈 равно у каждого 공간. человека 물리적으로 얘기하면 실제로 있다는 얘기가 아니고 То есть я не говорю, что это в материальном виде, что реально есть, но все равно есть пустота у человека. 인생을 살다가 보면은요. Потому что, живя в этой жизни, 근데 하나님을 받아들이지 않았기 и 때문에 поскольку человек не принял Бога, 그 자리에 우상이 슬그머니 вот тогда 들어갑니다. постепенно вот этот идол заменяет это место, заполняет это место пустоты. 우리 시대 대표적인 우상이 돈이에요. И вот в 돈. наше время это 돈 яркий 욕심. вот это пример вот этого идола, это алчность. 그러니까 돈 욕심이 딱 деньги. 마음속에 들어가 있는 И 거예요. когда алчность деньгам входит 뭐 сюда, она 어떤 занимает 사람은 또 다른 прочное 것이 들어가 있겠죠. место. Ну, конечно, у другого человека, идола может быть что-то 그러니까 другое. 이제 우상이 있으니까 어떻게 И 살아요? когда есть идол, как человек будет жить? 평생에 미친 마음을 품고 사는 거예요. Всю жизнь живет, как управляешь сумасшествию к этим 보세요. идолам. 어떤 사람은요. Вот смотрите, есть такие люди, 낚시에 목숨 걸어요. жизнь отдадут на рыбалку. Так? 어떤 사람은요. А есть такие, 포카에 목숨 걸어요. он на 인생을 걸어요. жизнь играет, он посвящает свою жизнь вот этим азартным играм. 어떤 사람은 술 먹는데 인생 걸어버려요. Кто-то отдает свою жизнь на то, чтобы алкоголем заниматься, 심하면 алкоголизмом. 마약에 인생 А 걸어버리잖아요. кто-то еще дальше наркотикам посвящает 왜 свою 그래요? жизнь. Почему так происходит? 마음에 빈자리가 있기 때문에 그 자리를 потому 그렇게 что 채우는 거예요. 헛된 우상으로. Есть пустота в его сердце, и он заполняет вот этим ложными какими-то идолами это место. 그러면 인생이 볼품 없어져요. И тогда эта жизнь уже все не будет иметь никакой 결국은 멸망의 ценности. 길로 가는 И в 겁니다. итоге встает на путь погибели. 사람들은요. То есть люди 정상으로 보여도 вроде бы выглядят нормальными, 어떤 부분에 있어서는 미친 마음들을 품고 살아요. но в какой-то части видно, да, что у него есть какое-то сумасшествие буквально к чему-то. Вот так он живет. 전도서 9장. Екклесиаст, 9 глава. 전도서 9장 3절 4절. Книга Екклесиаст, 9 глава, 3-4 стихи, страница 672, 9 глава, Екклесиаст, стихи 3 и 4. Читаем. «Это-то и худо во всем, что делается под солнцем, что одна участь всем, и сердце сынов человеческих исполнено зла, и безумие в сердце их, в жизни их, а после того они отходят к умершим. Кто находится между живыми, тому есть еще надежда, так как и псу живому лучше, нежели мертвому льву». 자, 여기 보면은 Вот здесь смотрите. 모든 사람의 결국은 똑같다. 죽음이다 그 То 말이에요. есть одна участь всем под солнцем, всем людям, в итоге смерть приходит. 그것은 헤아려서 모든 일 중에서 악한 것이다 И 그랬어요. это написано, это-то и худо во всем, что под 그냥 солнцем. 아무 생각 없이 살다가 죽음으로 가는 건 악한 일이다. То есть, когда человек бездумно живет, да, и приходит смерть, это зло на самом деле. 왜? Почему? 인생의 마음에 악이 가득하여서 Потому что безумие в сердце их, и в 아주 조금 жизни 있는 게 их. 아니라 가득이에요. Да? 가득. И тут прямо исполнено зла. Не просто вот зла, а исполнен много этого зла. 평생에 미친 마음을 품다가 И безумие в сердце их, в жизни их. 자기 우상을 쫓아가는 미친 마음을 품고 사는 То есть 거예요. буквально как сумасшедшие живут, да, следуя за своими идолами.
어떻게 살아도 결국은 죽은 자에게로 돌아갈 И как 것이다. бы они ни жили, в итоге они отходят к умершим. 그 성경은 무슨 교훈을 합니까? То есть чему вот учит нас Библия? 그래도 산자 중에 참여한 자, 살아있는 사람은 소망이 아직은 있다 그랬어요. Чтобы кто находится между живыми, тому хоть есть надежда. 살아있다는 것은 아직은 그래도 해결할 기회가 있다 그 말이거든요. Живой это означает, что у тебя есть еще шанс решить свои проблемы. 그거를 이렇게 표현한 И 거예요. тут как еще обозначено? 산 개가 죽은 사자보다 낫다. Так как и псу живому лучше, нежели мертвому льву. 한때 왕이었는데 Вот однажды этот лев когда-то был царем зверей. 제국의 통치자였는데 Да, он правил, допустим, всей вот этой империи. 죽었어요. И человек умирает, допустим. 나는요. А я? 지금 보통 사람으로 살아 있어요. Я живу еще сейчас еще живу как простой человек. 누구에게 소망이 있다고요? И поэтому у кого будет больше надежды? 지금 살아 있는 사람에게. Конечно, ныне живому еще есть надежда у 꼬집어 него. 보세요. 살아 Ну, 계신지. пощипайте себя, живы вы или нет. 살아 계셔요? Вы живы? 아니면 주무시고 계셔요? Либо дремлете сейчас. 산 개가 죽은 사자보다 낫다. Поэтому псу живому лучше, нежели мертвому льву. 아직은 기회가 있기 때문에 그런 거예요. Почему? Потому что у человека живого есть еще надежда. 해결책 딱 한 가지밖에 없습니다. Есть только один способ решения. 지금 우리가 하고 있는 거. Вот то, что мы сейчас чем занимаемся. 이사야 성경 55장 3절. Исайя 55:3. 네, 55장 3절 같이 한번 읽어보겠습니다. Давайте 55 главу Исаии, 3 стих, прочитаем вместе. «Преклоните ухо ваше и придите ко мне, послушайте, и жива будет душа ваша, и дам вам завет вечный». 네, 거기까지요. Достаточно пока. 자, 너희는 귀를 기울이고 내게 나와 들으라. «Преклоните ухо ваше, придите ко мне и послушайте». 귀를 기울인다 무슨 Что 말이에요? означает «преклонить ухо»? 생각하고 분별하면서 듣는다 그 말이에요. Значит, не просто слушаем, но и думая, различая, 그러면 слушаем. 귀 기울여 듣다가 하나님의 도우심으로 영혼이 다시 살아나는 일이 있다는 거예요. Это означает, что будешь преклонять ухо, внимательно слушать, есть у тебя шанс, что Бог сделает так, чтобы ваша душа оживет. 그래서 이 자리에 있는 분들이 복된 분인 거예요. 하나님 편에서 Поэтому 봤을 вы, 때는. находящиеся сейчас в зале, да, в глазах Бога, благословенные люди, блаженные. 우리 눈에 보이는 모든 것들은 현상에 불과해요. Вот все, что мы видим, да, это видимо, все относится только к форме, 근본적인 원인은 따로 있었던 к 겁니다. явлению. Основная причина находится отдельно. 그래서 이 죄의 문제를 해결하는 것이 인생에서 영생 얻는 길이고 중요한 Поэтому 문제가 в 되는 жизни 거예요. решить эту проблему является важнейшей проблемой, и будем иметь потом жизнь вечную. 그래서 사람의 역사는 Если взять историю человека, 아담으로부터 시작이 되었고 에덴 동산에서 시작이 됐어요. она взяла начало от Адама, от Эдемского сада. 그런데 사람이 타락을 했기 때문에 Но поскольку совершилось грехопадение человека, 하나님은 Бог 사람을 회복시킬 계획을 세우신 거예요. вот это имеет план для того, чтобы восстановить человека. 그리고 사람이 살아가는 이 우주 만물도 새롭게 회복시킬 계획을 가지고 계셨던 겁니다. Поэтому у Бога был также план, да, восстановить вот этот мир, вселенную, которую Бог сотворил 성경의 для человека. 순서가요. И в Библии есть порядок. 우주 만물을 창조한 게 먼저고 Сначала сотворил Бог вселенную и все, что есть на этой 그 земле. 창조 속에 사람의 창조가 들어가 있는 И в 거예요. это творение Божие, да, входит также творение человека. 그래서 사람이 회복이 되면 И когда человек восстановится, 자연스럽게 우주 만물도 원래의 모습으로 회복이 тогда 되는 거예요. естественным образом вот эта вся вселенная и все, она и возвратится в первоначальное состояние. 오늘은 방향을 잃을까 봐서 제가 얘기 드릴게요. То есть как бы не потерять сегодня направление, я вам скажу. 성경은 역사적 사실이다 제가 이렇게 얘기를 했어요. Я же говорил, да, несколько раз, что Библия представляет собой исторические факты. 자, 그럼 에덴 동산은 역사적인 실제일까 물어야죠. Но вот 당연히. Эдемский сад, естественно, мы должны задать вопрос, оно имело место? 자, 조금만 истории. 생각해 봅시다. 창세기 Чуть-чуть поразмышляем. Бытие, 2장 2 глава, 14절 14절입니다. 14 стих. Имя третьей реки Хиддекель, она протекает пред Ассирией, 4 река Евфрат. 에덴 동산에서
네 강이 갈라져서 흘렀다 그랬어요. У нас написано, что 4 реки, да, в Эдемском в начале реки, саду протекали, потом разделилась. 세 번째 강은 히데겔이고 네 번째는 И 유브라데더라. вот третья река Хидекель, это 4-я Ефрат. 여기 유브라데는 아시죠? 유프라테스 강이에요. Ефрат так и оставил свое название географическое. 그다음에 히데겔은요. А вот Хидекель. 이거 헬라어로는 티그리스예요. На греческом оно звучит как тигрис, тигр у 사실은 нас. 앞에 흐 발음이 탈락이 되고 데겔 이렇게 했거든요. Вот 데겔. это произношение х, оно опускается, да, и остается только декель. 데겔이 영어화하면은 티그리스 이렇게 А 표현하는 거예요. декель там, да, оно звучит как тигр. 그러니까 티그리스 강과 유프라테스 강이죠. Итак, 2 реки, получается, Тигр и Ефрат остались. 그 우리가 들어봤던 강 이름 아니에요? Это же знакомые названия географических рек, да? 지금 이라크에 실제로 아직도 흐르고 Они 있어요. до сих пор протекают в районе территории Ирака. 성경은 실제로 있는 장소를 얘기하고 있는 То есть Библия 겁니다. показывает, то есть указывает на реальные географические места. 그래서 메소포타미아 문명이 바로 Именно месопотамская цивилизация 여기 티그리스 강과 유프라테스 강 사이에서 발생한 начало, да, 문명이잖아요. то есть как раз между реками Тигр и Ефрат. Вот 여기가 оттуда пошло развитие 에덴 цивилизации. 동산이 메소포타미아 문명이라는 얘기하는 거 아닙니다. 여러분 오해하지 마세요. То есть я здесь не говорю, что как раз Едем связан с этой месопотамской 여기 цивилизацией. 실제로 지명이 있다는 것, То есть что есть реальные географические названия 그 тут, 강이 지금도 있다는 и 것. эти реки до сих пор протекают, 자, 그리고 и 아담이 이 에덴 동산이 어떤 이유에 의해서 땅 속의 일부가 묻혀 있는 거예요. потом вот этот Эдемский сад по какой-то причине оказался под землей. 에스겔 성경 31장 보시면 Иезекииль, 31 глава. 에스겔 성경 31장 31 глава, книга Иезекииля, страница 838 и стих 18절입니다. 18. Итак, которым из дерев едемских равнялся ты в славе и величии, но теперь наравне с деревами едемскими ты будешь низведен преисподнюю, будешь лежать среди необрезанных 거기까지요. с пораженным мечом. 바벨론 왕의 교만함을 책망하면서 하신 말씀인데 На самом деле идет обличение, да, вот этой гордыни вавилонтян, вавилонского. 에덴의 모든 나무 중에 어떤 것과 네 영화가 같으냐 그랬어요. Которым из дерев едемских равнялся ты в славе и величии. 근데 에덴 나무와 함께 네가 지하에 내려갈 것이요 그랬거든요. Но теперь ты вместе с деревами наравне с деревами эдемскими, ведь ты будешь низведен преисподнюю. 실제로 에덴 동산이 땅에 묻힌 То есть, 거예요. получается, действительно, Эдемский сад оказался под землей. 나중에 근본적 궁극적으로는 이거 지옥 얘기를 하는 겁니다. 물론. Конечно, в конечном итоге это указывает на ад. 자, 근데 Но 에덴 동산이 땅에 묻혔잖아요. и вот Эдемский сад оказался под землей. 뭔가 땅에 묻힌 것이 있다는 것을 증명하는 게 석유예요, 석유. Именно нефть доказывает, да, что что-то было погребено под землей в этом месте. 왜냐하면은 Почему? 석유는 Нефть, 땅에 짐승들이 묻히고 она формируется благодаря вот этим органическим жирам животных, которые оказались под землей. 거대한 압력을 И 받으면 под огромным вот этим тяжестью, да, силой, 그 짐승의 기름들이 땅을 지층을 흘러서 вот эти 안반에 вот 딱 고인 거거든요. органические жиры вот этих животных, они откладываются на скалах, вот это все. 이걸 우리가 뽑아서 써요. А 석유입니다. потом все это превращается в нефть, и в итоге оттуда 자. бывают залежи нефти большие. 우리나라도 석유 많죠? Вот как раз и в России, и в России. 우리나라 러시아. В России очень много нефти, нефтяных залежей. 제가 살다 보니까요. То есть, когда ты живешь, 항상 러시아 он 그랬는데 всегда говорил «Россия, Россия». 저도 모르게요. И незаметно для себя 우리나라 그러고 я 있더라고요. стал говорить, что это наша страна. Поэтому мне было интересно. 그래서
하여튼 우리나라에도 석유가 많잖아요. Поэтому много же в нашей стране, да, в России, нефти, нефтяных 근데 залежей. 가장 많은 데는 И больше, но все равно больше всего залежей 페르시아만 근처에 это в 페르시아만 근처. районе бывшей Персии. 70% 세계 석유 70% 거기서 нефтяных 나거든요. залежей как раз находится в этих местах. 근데 우리가 알기로 중동 지역이에요. Но, насколько 페르시아 знаем, это же 인근은 Ближний Восток, так 거기 ведь? 전부 모래사박밖에 А там же 없는데 ведь пустыня одна, 거기서 왜 석유가 나는 песок. 거예요? Откуда там может быть нефть? 이상하잖아요. Странно ведь. 땅 속에 Значит, когда 수많은 짐승이 묻혔다는 огромное 거예요. количество животных оказались под землей. 그렇지 않고서는 석유가 있을 리가 없지요. Иначе там невозможно объяснить появление там нефти. 그리고 우리 시베리아 쪽에도요. Также в Сибири у нас 시베리아 쪽에도 맘모스 엄청나게 Да. 많이 묻혀 있다는 거 сколько было, 아시죠? да, вот этих вот, находили вот этих останки мамонтов. 그건 이제 홍수의 영향인 것 같아요. Но там, все же, влияние оказалось это потоп. 그래서 석유 자체가 에덴의 증거가 될 수 И 있습니다. поэтому сама нефть, да, может доказать, что там был Эдемский сад. 그 다음에 Затем, 아담이 있었다고 돼 있잖아요. и так сказано еще, что там был Адам, 사도 바울이 апостол Павел. 아담이 실존 인물로 얘기를 합니다. Говорит 아담을. об Адаме как о реальном человеке. 제 말을 못 믿겠으면 Если не хотите верить моим словам, 사도 바울의 말은 믿으세요. хотя бы словам Павла верите, 예수님 족보에는요. в родословии Иисуса Христа, 성경에 어떻게 적혀 в 있어요? Библии как написано, 그 이상은 아담이요 그 이상은 что 하나님이시니라. Адам, а потом Бог написано. 예수님의 계보를 쭉 누가복음 3장에 적고 А в 있는데 Луки 3 главе подробно написано родословие Иисуса Христа. 위로 거슬러 올라가다가 아담이 딱 나오는 거예요. Дальше назад идем, приходим к Адаму. 그 이상은 И дальше 하나님이시니라. Бог написано. 그러니까 하나님이 아담을 창조한 Значит, 거예요. Бог сотворил Адама. 사람은 하나님께로부터 온 겁니다. Этот человек пришел от Бога. 고린도전서 15장 1 Коринфянам, 15 глава. 고린도전서 15장 45절 45 стих, 15 глава, 1 Коринфянам, стих 45. Страница 217. Так и написано. Первый человек, Адам, стал душою живущей, а последний Адам есть дух животворящий. 자, 첫사람 아담이라 그랬죠. Первый человек Адам написано. 여러분 아담 이전에 사람 없었습니다. То есть, смотрите, до Адама не было никакого 분명하게 человека. 첫 번째 사람이 아담이라고 지금 이렇게 돼 Четко 있잖아요. написано, первый человек это Адам. 역사적으로 실존했던 인물이다 그 Значит, с 말이에요. точки зрения истории, это реально существовавшая личность. 반복적으로 성경이 이렇게 돼 На 있습니다. самом деле, без конца вот в Библии часто говорится об этом. 아주 단순하게 한번 얘기해 봅시다. Давайте очень просто сейчас рассудим. 지금 지구 인구가 얼마쯤 되죠? Население земного шара сколько составляет сейчас? 얼마쯤 되죠? Кто скажет? 75억? О, 80억 가까이 돼? 80억 7,5 가까이 миллиарда, 된다. ну чуть больше, говорит, 8 миллиардов 자, населения. 그러면은 과거로 거슬러 올라가면 И когда пойдемся назад, 숫자가 더 прошлое, 작았겠지요? все будет меньше людей, так ведь? 예수님 살아계실 때쯤 해가지고 세계 예수님- 인구가 대략 2억 명 정도로 생각합니다. 보통. Где-то 200 миллионов людей было во времена жизни Иисуса Христа, говорят. 200 миллионов. 자, 더 올라가면은요. А если назад дальше идти, 뭐 노아 만나겠지요. ну, встретимся с Ноем, 더 올라가면 а еще дальше назад, 두 사람밖에 없어요. мы найдем только 2 людей. 이름이 뭔지 몰라도 둘밖에 Да, не 없어요. обязательно знать имя, но помни, что там был 2 человека. 남녀가 아니면은 Если не было бы мужчины и женщины, 손을 볼 수가 없잖아요. невозможно же потомков 그러니까 увидеть. 남자와 여자가 결국은 있었다는 것은 틀림없어요. 단순하게 Поэтому 생각을 это 해봐도. просто неоспоримый факт, что вначале был мужчина и была женщина. Вот так просто. 하나님은 성경에서 친절하게 그들의 이름을 아담과 하와다 이렇게 밝히고 있는 Но 거잖아요. Бог вот дружелюбно назвал их имена еще, да, и что это были Адам и Ева. 아담과 하와는 같은 교회 다녔을까요? 다른 교회 Опять вопрос, 다녔을까요? Адам и Ева, как вы думаете, ходили в одну церковь, либо каждый в свою церковь ходили? 같은 교회 다녔겠죠. Конечно, вторую, каждую, в одну и ту же церковь. 하나님 믿는 신앙. То есть она была вера в Бога. 뭐
해를 섬기고 달을 섬기고 나무를 섬기다가 막 이렇게 오다가 어떤 고등한 종교가 생긴 게 То 아니에요. есть это не было такого, да, что вначале они поклонялись солнцу, луне, деревам, да, а потом дошли до этой высшей религии, веры в Бога. Такого нет. 우리가 학교에서 배우는 거는 То, что нам преподавали в школе, 진화론적인 사고에 근거해서 그런 얘기를 하는 거예요. то есть когда вот говорили об этом, да, они основывались на вот этой теории эволюции, да. 그런데 조금만 생각해 Но 보면 если чуть-чуть подумать, 하나님 신앙이만 있었어요, 이 в 세상에. этом мире вначале была только вера в Бога. 시간이 지나가면서 Правда, со временем 홍수 уже, 사건 이후에 사람들이 흩어져 가면서 바벨탑 사건 이후에 흩어져 Ноева 가면서 потопа, когда вся цивилизация России, то есть все люди рассеялись, 하나님이라는 공동의 기억을 가지고 흩어졌는데 они рассеялись, в общем-то, все с общей памятью о Боге, 다양하게 다른 방식으로 표현이 된 но 거예요. по-разному это стало выражаться у каждого по-своему. Да, это 우상들이 вера. 나타나기 시작한 거다 그 Стали 말입니다. появляться идолы, вот о чем речь. 원래 인류는 하나님 한 분의 신앙입니다. у 한 분만 믿는 человечества 신앙. была одна вера в Бога. 또 쉽게 얘기해 보죠. А еще попроще порассудим. 아담과 하와가 어느 나라 말 했을까요? Адам и Ева на каком языке говорили, как вы думаете? На языке какой страны, государства могли говорить? 히브리어 했을까요? На еврейском говорили, как? 러시아어 Или 했을까요? на русском? 영어 했을까? На английском, может быть? 답은 니즈 나요. Ответ Я не я знаю. не знаю. 근데 한 가지는 분명해요. Но явно одно. 두 사람이 같은 언어를 썼을 Все равно 거예요. двое, они использовали один и тот же язык. Так? 그건 당연하잖아요. Это естественно. 그러니까 사람은 언어도 처음에는 Поэтому в самом начале и язык 언어도 был, 하나였어요. был один. 원래 하나였어요. С самого начала был один язык. 그런데 타락으로 Но 말미암아서 это из-за грехопадения. 특히 바벨탑 사건으로 말미암아서 Особенно из-за событий с Вавилонской башни. 언어가 같은 사람들끼리 흩어져 То 나갔다는 есть они 겁니다. стали рассеяться, да, у каждого был свой язык. 사람들이요 원래 살던 데 처음부터 살았다면 이사를 안 하고 Вот если бы люди так и остались бы, да, вот в том же месте, да, никуда не переезжая, 바벨탑에서부터 아래로든지 오른쪽이든지 왼쪽 쭉 가다가 보면은요 조금씩 말이 달라진다는 것을 확인할 수 있을 но 거예요. можно было уже убедиться, да, что когда они стали рассеиваться от Вавилонской башни, да, все рассеялись, языки становились разными, они стали отличаться. 근데 워낙 섞여 살아버렸기 때문에 Но поскольку все же смешанно жили, привыкли жить, 그때의 상황을 재현할 수는 없어요. конечно, мы не можем как выразить, да, вот какая точно была ситуация тогда. 근데요, 인류 언어의 시초는 한 언어였다라고 밝힌 것이요. 러시아 언어학자들이에요, 사실은. Но именно российские вот лингвисты, да, вот они вот обнаружили, что был в человечестве был вот один язык. Начало пошло от одного общего языка. 과학적으로 있었던 일이에요, 실제로. Это действительно, с научной точки зрения, это можно подтвердить. 자, 아담의 10대 후손이 노아예요. Вот 10-й потомок Адама – это Ной. 노아 때에 큰 홍수가 있었대요. Во время Ноя случился большой потоп. 나이를 계산해 보면은요. Если по возрасту посчитать, 아담 창조 이후로 한 1656년 뒤에요. это после сотворения Адама прошло 1660 дней. 그때 온 세상이 И тогда весь мир, 죄악이 가득했기 때문에 поскольку был наполнен этим злом, злодеяниями, 하나님이 홍수로 심판했다고 Бог 성경이 기록하고 наказал вот 있습니다. этим потопом всемирным, об этом говорит 그리고 Библия. 성경 창세기 6장부터 6, 7, 8, 9장까지요. С 6 главы Бытия по 9 главы, 10장까지 по 10 главу, 노아 홍수에 대한 이력을 자세하게 적어놨어요. подробно написано чуть ли не биография вот это вот то, что произошло с Ноем, с этим потопом. 근데 이게 사실일 가능성이 아주 커요. Это действительно большая вероятность того, что оно реально имело место, так? 기자들이 어떤 사건을 기록을 할 때에 Когда у журналисты или авторы пишут о каком-то событии, 6가지 원칙을 대잖아요. даже они используют при этом 6 принципов. 언제, Когда, 어디서, где, 누가, кто, 무엇을, что, 왜
Почему? 이런 거 쭉 밝히잖아요. Вот это, они вот это вот описывают, объясняют. Да, 근데 на основе... 성경 기록을 살펴보면은 Но когда мы читаем записи Библии, 특히 노아 홍수에 대해서는요. особенно что касается Ноева потопа, 정확하게 날짜가 다 기록이 돼 있어요. там четко да еще даты еще написаны. 홍수가 있었던 날수라든가 모든 걸 Да. 정확하게 기록을 했어요. Даты, что касается потопа, там все подробно написано. 상식적으로 Если применить наш здравый 이것은 смысл, 실제로 있었던 사건임에 틀림이 없어요. мы 가능성이 приходим 가장 к 커요. выводу, что действительно потоп имел место, там огромная вероятность этого. 근데 성경에 증언이 있어요. Еще и свидетельства 자, библейские. 하나님도 있었다고 그랬고 Сказано, что Бог сказал, что был потоп. 예수님도 Иисус 베드로도 있었다 그래요. упоминает, и Петр упоминает об этом потопе. 에스겔 성경 14장 14절에 보면은요. Екклезиасте 14 глава, книги Иезекииля 14장 14절에 보면은 14:14. 비록 노아, 다니엘, 욥 세 사람이 거기 있을지라도 Но даже если там были там Иов, Даниил, там Иов, там Ной, 실제 했던 사람들의 이름을 언급을 하고 то есть 있어요. смотрите, там 하나님께서 уже вот Бог, да, вот это имя Ной, реальное имя там упоминает. 예수님께서는요. А Господь Иисус, 이 세상이 불로 심판받을 것이다라는 얘기를 하시면서 마태복음 24장에 в Матфея 24 главе упоминает о том, что этот мир будет наказан огнем, 그때는 говорит, что 홍수의 노아의 때와 같을 것이다 그랬거든요. это 주님 время 재림하실 будет 때. похоже, да, когда будет суд, как во времена Ноя. 만약에 사실이 아니라면 Если бы вот этот Ной потоп не имел бы 예수님이 места, да, 노아의 홍수 사건을 언급할 리가 없어요. вряд ли бы Иисус, да, вот так упоминал бы о Ноевом потопе. 우리가 잘 아는 성경 구절이 Или 있잖아요. имя Ноя. Вот мы знаем очень хорошо стих 1. 홍수가 나기까지 사람들이 먹고 마시고 до 시집가고 потопа 장가가고 했다 그랬잖아요. люди ели, пили, женились, выходили замуж. Так? 실제로 홍수 사건을 언급해 예수님이. Значит, реально вот это вот событие, оно имело место. Иисус сам упоминает. 베드로후서 3장에 보면은 Во 2 Петра 3 사도 главе 베드로가 말하잖아요. апостол Петр говорит, 그때 세상은 물의 넘침으로 멸망하였으되 что в то время мир был потоплен водою и погиб. 구약에 기록된 것들이 전부 다 역사적 사실이라는 것을 밝히고 То 있는 есть 거예요. показывает, да, что написано было в Ветхом Завете, это действительно имело место в истории. 성경은 명확하게 노아가 존재를 했고 그거는 실질적인 Значит, 사건이라고 Библия 말하고 четко 있어요. говорит о том, что существовал Ной, и этот потоп действительно имел место. 노아의 홍수가 사실이냐? Действительно ли вот Ноев потоп был? 누구한테 물으면은 가장 Да? 정확할까요? Как вы думаете, у кого нужно спросить, чтобы получить четкий ответ? 아라랏 산이 실제 있어요. Вот Арарат, Аратские горы же существуют. 아르메니아 건데 지금 터키가 Да? 관할하고 Когда-то 있어요. Армения, теперь это на территории Турции. 여러분 주변에 Вокруг вас 아르메니아 사람이 есть 있다면 люди армянской национальности. 물어보세요. Спросите у них. 노아의 홍수가 사실입니까? 하고 물어보세요. Спросите его. Знаете ли вы о том, что действительно был Ноев потоп? Это правда? 아마 신나서 이야기할 거예요. Они придут в такой враж, будут объяснять там, да, о Ноевом потопе. 당연하죠. Они скажут, конечно. 가장 가까이에 있는 그들이 Потому что они же, допустим, если выходцы из 이 Армении, 홍수 사건은 진짜 문자 там 그대로 выйдешь на 사실이라고 믿고 улице, эти 있어요. горы Араратские, они могли видеть, и они 나중에 знали, что там есть Ноев потоп. То есть, 아르메니안 사람 извините, 만나면 꼭 물어보세요. ковчег. Поэтому спросите любого армянина, если вы встретитесь с ними. 네, 미안한 얘기 좀 할게요. И, конечно, я извиняюсь. 아르메니아 분들이 모스크바 교회에 와가지고 함께 성경을 Да. У нас 공부했던 적이 когда-то 있어요. армянские христиане приезжали в Московскую церковь, где-то месяц находились, вместе изучали Писание, Библию. 아르메니아에 대해서 뭔가 이렇게 좀 자랑을 좀 Да. 해야 되잖아요. Они, конечно, захотели похвастаться Арменией. 뭐 자랑할까요? Чем они могли похвастаться? 아라랏산, Араратскими 노아의 горами. 홍수. Волга, это у нас там видны Араратские горы, там был же потоп. 아마 거의 모든 Да. 아르메니안 사람은 이것만큼은 Мне кажется, 사실로 받아들일 거예요. Все армяне, жители Армении, мне кажется, хотя бы этот факт воспринимают за правду. 우리 아이들이 배우는 러시아 역사 지도 한번 봐보세요. Вот посмотрите на карту истории, да, учебниках, школьных учебниках. 지금부터 약 만 년 전에 인류가 Как 어떻게 이동했는가 примерно 보여주는 지도가 есть 있거든요. карта, показывает переселение народа, да, людей, вот хотя бы 10 тысяч лет назад, как они переселялись по всему миру. 제가 처음에 러시아에 왔을 때 Первый раз, когда я приехал в Россию, 우연히 그 책을 봤어요. случайно я увидел этот учебник 한국으로 и 돌아갔는데 вернулся потом в Корею.
거기 가니까 그 책만 와 있는 거예요. 그 책을 또 가지고 왔더라고요. Оказывается, я вот этот учебник взял с собой. 그래서 내 забрал. 사진을 찍었죠. Я фотографировал, помню, 구원받은 다음에. уже после получения 거기 спасения. 보면은요. И в этом учебнике 그 아라라산 쪽에서 사방으로 사람이 написано, 퍼져나갔다는 화살표가 돼 вот 있습니다. там стрелками указан, да? 우리 애들이 배우는 체계가 То 그렇게 есть 돼 это 있어요. школьники, учебник школьника, как под Араратскими горами, как люди рассеивались, кто какие стороны. 셈, 함, 야벳은 역사 교과서에 나옵니다. Сим, Хам и Афет, они указаны, их имена в учебниках истории. 러시아는 잘 모르겠어요. Я не знаю, как в России, 러시아 학교에서 вот в российских 슈콜라에서 школах, 세계 역사 배울 때 когда изучается всемирная история, 셈, 함, 야벳 실제 나옵니까? 혹시? там 저 몰라서 указано, 물어요. я просто не знаю, там указаны вот эти имена Сима, Хама и Афета. Указаны они? Ну, если 나와요, 안 나와요? ваших учебников, ваших детей и внуков не видели, не встречались. 제가 러시아 역사책을 보니까 И вот когда я увидела вот учебник, российский учебник истории, 아시아 쪽은 별로 관심이 없더라고요. но я вижу, что там Россия особо 쪽은. не интересуется, что же в Азии происходило. 거의 관심이 유럽 больше 쪽이라든가 интерес. 유럽의 역사라든가 이쪽으로 돼 있어요. То, что происходило в истории, то есть больше интересуется историей Европы. 그러니까 종교 얘기할 때도 И что касается разговора, значит, о религиях, 중국의 콘푸치안스트버 같은 건 아예 언급조차 안 вообще 해놨더라고요. даже ссылки нет, да, на, вот, допустим, на такое течение, как конфуцианство там в Китае. 우리나라가 왜 그랬을까? И я думаю, почему же так? 그럴 수밖에 없겠더라고요. Я пришел к выводу, что другого выхода нет, как 아시아 조그맣고 별로 во-первых, 관심사가 아닌 거예요, 실제로. Азия все же не такая большая территория, и она не является из себя предметом интереса, не представляет. 근데요, Но 세계 대부분의 역사책에는 если посмотреть на в основном учебники истории, всемирной истории в других странах, 아이들이 학교에서 배우는 세계 역사책에 вот школьник учебника, что касается всемирной истории, 셈, 함, Сим, Хам, 야벳 성경과 и 글자 Яфет. 하나도 안 틀리고 똑같이 그 вот 사람 이름 как в 나와요. Библии есть написаны эти имена, буквально упоминается в этих 야벳에서 어떤 민족이 учебниках. 나왔고 От 세백에서 이게 Иафета, 나옵니다. какие народы произошли, от Сифа какие, там указывается. 실제 사실로 받아들이고 있는 Значит, 거예요. это воспринимается как реальный факт. 그래서 요 노아의 세 아들을 통해서 인류가 다 퍼져 나갔잖아요. Итак, человечество стало распространяться через этих трех потомков Ноя. 그래서 셈의 후손들이 이제 동쪽으로 나아가기 시작한 겁니다. То есть потомки Сифа, они стали отправлять в сторону востока. 창세기 1장 Бытие, 1 глава, 28절입니다. 28 стих, 1:28. Давайте читать. «И благословил их Бог и сказал им: плодитесь и размножайтесь, и наполняйте землю, и обладайте ею, и владычествуйте над рыбами морскими, и над птицами небесными, и над всяким животным, пресмыкающимся по земле». 자, 사람을 창조하시고 Бог сотворил человека 생육하고 땅에 и сказал: 충만하라. плодитесь и размножайтесь, 널리 퍼져 나가라 и 그랬습니다. наполняйте землю, то есть распространяйтесь широко по земле, 땅을 정복하라. обладайте ею, 자, 그리고 завоюйте 짐승도 다스리도록 и 했잖아요. владычествуйте над теми птицами, животными, да? 근데 홍수 전에도 마찬가지예요. И то же самое было, значит, до потопа, 9장 1절 창세기. Бытие 9:1. 이 명령이 다시 반복이 되고 Это, 있어요. вот эта заповедь, да, повеление опять повторяется. 홍수 이후에 После уже потопа. 9장 1절입니다. 1 стих 9 главы. «И благословил Бог Ноя и сынов его, и сказал им: плодитесь и размножайтесь, и наполняйте землю». 자, 노아와 그 아들들에게 Вот Ною и сынам 생육하고 번성하여 땅에 충만하라 그랬어요. было сказано: плодитесь и размножайтесь, и наполняйте землю. 아담에게 말씀하셨는데 이제는 홍수 후에 노아의 세 아들에게 이 얘기를 한 Это 겁니다. было вначале сказано Адаму, а потом мы видим, что это было сказано сыновьям Ноя. 이 명령대로 그들이 퍼져 나갔던 И 거예요. поэтому вот повеление, они действительно распространились по всей земле. 11장 1절. 11 глава, 1 стих. «На всей земле был один язык и одно наречие». 그래서 하나님을 대적하게 되는 거예요. И вот они теперь стали противиться Богу. 하나님은
널리 퍼져 나가라고 했는데 Во-первых, Бог сказал, распространяйтесь широко. 멈췄어요. Они остановились. 자, 그래서 И 3절, 4절 в 3-4 стихе «И сказали друг другу, наделаем кирпичей и обожжем огнем, и стали у них кирпичи вместо камней, а земляная смола вместо извести. И сказали они, построим себе город и башню высотою до небес, и сделаем себе имя, прежде нежели рассеемся по лицу всей земли». 하나님 말씀을 정면으로 То есть 거역하잖아요. полностью они стали противиться словам 이제 Бога, решили 탑을 쌓아가지고 하나님 이름 말고 우리 이름을 대고 온 지면에 흩어진 거를 면하자. построить Вавилонскую башню и уже свое имя выставим, а не имя Бога. 이게 반역이죠. Все, это уже предательство пошло. 그래서 И поэтому Бог 하나님이 그들의 언어를 다 흩어버린 거예요. рассеял их языки просто. 자, 그래서 그곳의 이름을 바벨이라고 했다. И дал там название, смешал 9절 같이 языки. 읽어봅시다. 9절. 9 стих читаем. «Посему дано ему имя Вавилон, ибо там смешал Господь язык всей земли, и оттуда рассеял их Господь по всей земле». 자, 그래서 언어가 다 이제 여러 언어가 존재한 겁니다. Смешал те языки, вот оттуда стали существовать разные языки. 자, 언어라고 제가 얘기를 했어요. Я 언어. говорю, что язык, да, 글자 아니고요. не буквы. 언어가 먼저 있고 Сначала был язык, 그 다음에 문자가 발명된 а потом 거잖아요. уже стали вот это, появились буквы. 지금도 말은 하는데 자기 문자가 없는 민족들 아주 많습니다. До сих пор есть такие народы, у которых есть, допустим, устная речь, да, но своей письменности нет. 근데 제가 하고 싶은 얘기는 Что я хочу сказать? 1절입니다, 지금. Это первый стих. 바벨탑 사건이 사실인 건 두말할 것도 Но 없고요. тут и говорить нечего, что действительно Вавилонская башня была, событие это 자, было. 1절에 И в первом стихе тут, 온 땅에 구음이 하나고 언어가 하나이었더라. что на всей земле был один язык и одно наречие. Это на русском так написано. 언어를 Вот здесь взять язык один, 두 가지 개념으로 딱 나눴어요. уже разделили на два понятия. Да? 하나는 입으로 말하는 소리, Значит, это звуковая речь, да, когда устами мы говорим. 하나는 머릿속에 정리된 А то, 개념. что вот это понятие в виде языка, оно у нас в голове сидит. 예를 들면 Да. 몰랐고, Например, когда мы произносим слово «молоко», 말랐고, да, кто там «молоко» 뭐 говорит, 발음이 아무리 사람마다 다 у 다르잖아요. каждого свое произношение насчет этого слова. 그렇지만은 Но тем не менее, 머릿속에 있는 건 다 у всех 똑같아요. у нас 뭘 말하는지 다 понятие 알아요. о языке общее, да, мы 그래서 понимаем, о чем идет речь. 언어를 이렇게 두 파트로 딱 나누어 가지고 언어학의 기초를 세운 사람이 있어요. И вот тот же язык, да, он разделил вот эти на две части. Есть основоположник языкознания. 스위스의 언어학자 Это 소슈르입니다. французский лингвист, да, Фердинанд де Сосюр. 19세기 말 20세기 초예요. В 19 веке, в начале 20 века он жил. 자, 랑그와 파롤이라 그래요. Что он говорит, это лангва и пароли. 불어로 이렇게 Да, 이제 это на 얘기하는데 французском это так звучит. 그냥 여기 말한 대로 Ну, 구음과 как 언어예요. написано, это язык и одно наречие. 그러니까 홍수 전에는요. А вот до потопа, 머릿속에 있는 것 똑같았고요. вот то, что было понятие о молоке у всех людей было одинаковым, да, 사람들이 понятие. 발음을 하는 것도 똑같았다는 И 거예요. произношение у всех, да, было одинаково. у 다르게 всех. 발음 안 했다는 거예요. 다 Никто 똑같았다는 거죠. по-другому не произносил, у всех было одинаковое. 지금은 그렇지 않잖아요. Наречие, да, то есть такого сейчас нет, к сожалению. 바벨탑 이후거든요. Это 이런 все уже 것들이. стало возникать после Вавилонской башни. 우리 러시아어도 뭐 디알렉트 꽤 Но 있지요. в России тоже есть свои диалекты. 그런 것이 왜 생겼느냐 그 От чего 말이에요. это все возникло? 이런 Наречие, 바벨탑 사건 диалекты. 이후에 Опять 생겼어요. это после Вавилонской башни. 여기는 모세가 기록했습니다. 창세기 11장은 11 главу Бытия написал Моисей. 모세가 지금부터 3,500년 전 사람이에요. А Моисей же 3,5 тысячи лет назад жил. 근데 소시르는 А вот Фердинанд де Сосюр, 얼마나 오랜 да, 뒤에 сколько уже позже, спустя много 3,000년이나 лет, 더 늦게 겨우 그 사실을 발견한 거예요. еле-еле, да, вот 3,5 тысячи лет назад он обнаружил, то есть, да, дальше он обнаружил этот факт. 자, 그래서 학문은 항상 뒤따라가요. Вся наука всегда она опаздывает. 글쎄 저는 언어에 좀 관심이 많아서 이것이 굉장히 좀 놀라웠어요. Но для меня вот эта филология представляет особый интерес, поэтому, прочитав это, я был удивлен, честно говоря. 사람은요. Ведь человек 태어날 때부터 с рождения 언어를 습득할 수 있는
장치 혹은 능력을 То 가지고 есть вот эти 태어납니다. механизмы, да, и навыки освоения языка он уже имеет, да? 러시아 부모 밑에서 태어나도 Даже если ты родился в семье россиян, 미국에서 태어나면 а если, допустим, ты рождаешься в Америке, 그럼 미국말 잘합니다. то он будет говорить, 어려서부터 с детства, конечно, будет говорить на американском, английском хорошо. 어떤 언어에 아이가 많이 접촉하느냐에 따라서 달라지는 И 거예요. все будет зависеть от того, к какому языку он будет больше приобщаться. 그러니까 모든 언어를 다 배울 수가 И 있어요. поэтому человеку свойственно выучить все языки. 뭐 부모가 서로 국가가 달라서 Если родители вот из разных стран 각각 смешанные, 자기 말을 한다면 браки, каждый будет говорить на своем языке. 처음에는 조금 혼란을 А 겪어요. вначале ребенок как бы путается. 근데 어느 한쪽으로 딱 고착이 А 됩니다. потом он останавливается на языке вот одного из родителей. 우리가 언어를 배우는 것도 Поэтому 마찬가지예요. то же самое при изучении нами языков. 무슨 언어든지 배울 수 있지만 Любой язык мы можем выучить. 나이가 3살 이렇게 А 넘어가잖아요. когда ребенку уже 3 годика и дальше, 그럼 어느 한어로 딱 고정이 всё, он уже 돼버려요. останавливается на одном языке, будет больше говорить на этом 그러니까 이제 языке. 다른 언어를 배워도 쉽지가 Да. 않은 И 거예요. поэтому уже после этого возраста будет изучать другие языки, нелегко будет даваться. 어찌됐든 모든 언어를 할 수 있는 능력이 있다는 Во 거 всяком 처음부터. случае, сам на рождении у человека есть этот навык или механизм освоения любого языка. 만약에 그것이 없다면 Если бы этого не было бы, 우리 언어 배우는데 엄청나게 어려울 было бы 거예요. очень сложно да, нам 여러분. выучить какой-то язык. 한 문장을 만들 때 Вот когда мы составляем одно предложение, да, 그 우리가 언어를 엄마가 뭐 처음에 이렇게 배울 때 뭐 когда 마마 뭐 이렇게 вначале же вот 빠빠 так 이렇게 вот, да, 가르치잖아요. родители учат, да, произнести, повтори вот эти слова, 근데 но 그렇게 다 외워가지고 그 다 듣고 모방해가지고 어떻게 말을 다 해요? ну, допустим, да, он слышит все, да, повторяет, копирует. Тем не менее, как он может вообще выучить язык? 단어가 엄청나게 Да? 많은데 Огромное количество вот этой лексики, слов. 언어를 Да? 습득할 수 있는 기능이 없으면 불가능해요. Если бы 그거는 тоже сам Бог не дал бы вот эти навыки освоения языка, это бы невозможно было 사람이 бы. 언어를 모방을 하는 것 같은데 Вот кажется, что человек да где-то копирует язык, да, копирует. 아니에요. Не, оказывается, нет. 원래 언어를 할 수 있는 그 기능을 С 사람에게 самого 준 거예요, начала 하나님이. Бог дал этот навык освоения языка. 그러니까 시간 지나면 문법적으로 Да. 정확하게 얘기할 수 И со 있습니다. временем уже ребенок, уже человек становится взрослым, грамматически может выдать предложение полное. 복잡한 한 문장을 긴 한 Да? 문장을 Вот если вот длинное такое предложение, одно сложное, 그거를 듣고 다 이렇게 기억을 해가지고 когда человек слышит, да, все запоминает, 동사는 어느 순서에 가 там, 있고 где глагол 명사는 어디가 находится, 있고 이걸 어떻게 다 существительное 외워요? где 문장이 한두 개도 находится. 아닌데 Если, допустим, вот так заучили, где он мог, как он 여러분 может это 그렇게 언어 выучить? 안 배웠거든요. Мы же так не изучали языки, да? 그렇게 배운 것 같았지만 Кажется, что вот так изучали, 시작은 마마 빠빠로 но 했어요. начало-то было с мамой и папой. 근데요. Слово «мама», 언어를 «папа». 습득하는 기능이 있기 때문에 문장을 자연스럽게 러시아에서 살면은 문법에 맞게 정확하게 기술을 한다고요. Поэтому, 다양하게. поскольку мы наделены Богом вот этим навыком, своим механизмом освоения языка, потом уже став взрослым, можем любое предложение, любой сложности выдать. Да? 이게 모든 사람이 그래요. Это касается всех людей. 진화라면 이건 불가능해요. Если бы опять теорию эволюции применить, это вообще невозможно понять. 하나님은 처음부터 Сам Бог с самого начала 사람에게는 언어를 주셨어요. 특별해요. именно человеку дал эту функцию речи, языка. Так? 태초에 하나님이 천지를 Что 창조하시니라. вначале сотворил Бог небо и землю. 신약의 처음 요한복음은 А в Новом Завете, как начинается 태초에 말씀이 계시니라. Евангелие Иоанна, как начинается? Вначале было 이 Слово, 말씀이 곧 하나님이라 и 그랬죠. Слово было Бог. 저는 그 말 참 이해 안 됐어요. Я вначале никак не мог понять суть. 하나님이면 하나님인 거지. Да. 말씀이 하나님이다. Если 뭔 Бог 말이야 도대체 есть 이게. Бог, что это такое? Слово, и Слово было Бог. 깊이 생각하면 알 듯, 말 듯. Глубоко стал размножать. Вроде понятно, вроде непонятно. 씨름 깨나 했거든요, 제가. То есть у меня 그 была внутренняя 문장하고. борьба из-за этого вот утверждения. 나중에 알았어요. Потом-то я понял, 왜 하나님이 да, 말씀이라고 했을까? почему сказано, что Слово есть 이 Бог. 말씀이 왜 하나님이라고 Да. 했을까? И почему вот так Слово связывает с Богом. 창조하신 사람과 관계가 있겠구나. То есть, значит, есть взаимоотношения с человеком, который сотворил Бог. 하나님은 말씀을 통해서 자신을 계시 Потому что 드러내셔요. Бог являет себя человеку через Слово Свое. 우리가 양심과 만물을 통해서 하나님을 알 수 있지만 Мы-то, да, через совесть свою, через
природы можем узнать о Боге, 하나님의 뜻을 정확하게 알 수가 없어요. но все равно четко волю Божию при этом 그래서 бы не познали. 하나님은 사람에게 말씀하셔야 돼요. Поэтому должен, чтобы Бог сам говорил людям. 말씀하시지 않으면 모릅니다. Если бы не говорил, мы бы не узнали о 그럼 Боге. 사람은요? Тогда человек 말씀을 알아듣기 위해서 для того, чтобы уразуметь это слово, 독특한 언어 기능을 가지고 있어야 되는 он 거예요. должен иметь эту особую функцию освоения языка, 그래서 да, 말을 речи. 어느 말이든지 배울 수 있도록 Поэтому 이런 능력을 주신 겁니다. Бог дал нам всем способность любой язык этого мира 그래서 выучить. 이거를 학문적으로는 LAD라고 해요. С LAD. научной точки зрения есть такой термин LAD. 언어 습득 장치라고 Это 얘기하거든요. механизм или навыки освоения языка. 지금도 살아계시는지 Я не 모르겠는데 знаю, до сих пор живой этот ученый или нет. 미국에 노암 촘스키라는 Вот 언어학자 в 있어요. Америке, да, есть такой лингвист Ноам Хомский. 촘스키. Ну, на русском это Хомский, да? да. 100살 넘었어요. Ему уже, нет, если больше 100 лет, вряд ли он 근데 живой. 살아있을 거예요 아마. Ну, я думаю, что он живой. 제가 사망 소식 아직 못 Я еще 들었거든요. не слышал вести о его смерти. 그 но 사람이 쭉 언어학자이고 사회학자인데 연구를 쭉 하다가 보니까 어떤- 이거 Он социолог, он лингвист и стал исследовать. 엄마 말, 아빠 말 모방해가지고 이거 언어를 할 수가 없겠구나 도저히. Он понял, что любой человек, да только копируя слова, да, слышанные от родителей, он не сможет освоить язык сам. 사람은 날 때부터 이런 기능을 가지고 Значит, 태어나는구나. человек уже рождается с этой функцией, да, освоения языка. 이 사람 하나님 안 믿는 사람이에요. Хотя он это был неверующий в Бога человек. 근데 그거 인정하더라고요. Но все же он признает, что это Бог дал. 학문적으로 연구를 해보니까 Поскольку с научной точки зрения он исследовал, 요 창세기 11장 1절이 정확한 거예요. он понял, что вот первый стих 11 главы это четко. 그래서 언어를 주시고 Значит, Бог дал, 사람에게 каждому человеку дал язык, 하나님은 и 사람에게 말씀하셔요. Бог уже сам говорит человеку через слово. 아담에게 Адаму было 선악과를 сказано, 먹지 말라고 말했잖아요. не ешь из дерева познания добра и зла. 노아에게 1500년 뒤에 나타나서 Через 1500 лет, явившись Ной, он сказал, 방주를 3층으로 지으라고 чтобы он 말했잖아요. строил вот эти трехэтажный ковчег. 모세에게 나타나서 Моисею явился и сказал, 바다를 향해서 손을 내어 밀라 홍해가 простри 갈라진다는 свою 거예요. руку до сторону вот это Красное море, и море расступится. 이사야, 에레미야 다 무슨 사람이에요? Исаия, Иеремия, это кто, что за люди? 말씀으로 하나님을 만난 사람들이에요. Это они через слово встречались с Богом. 하나님은 말씀을 통해서 자신을 드러내십니다. 이 말씀하시는 하나님이고 Через слово являл себя и сам Бог говорящий. 우리는 그래서 독특하고 매우 И поэтому мы, 탁월한 언어를 가지고 있는 거예요, 인간이. каждый человек имеет вот свой особый язык, да, превосходящий язык 그래서 какой-то. 사람의 언어는 1차적으로 Прежде всего, человеческий язык 하나님과 교통하기 위해서 주신 거예요. дан для того, чтобы общаться с Богом. 그러니까 하나님을 향해서 말하지 않는 것은 잘못이에요. И поэтому, когда мы не говорим что-то о Богу, это неправильно. 하나님은 말씀하시고 기록해 두셨고 Бог сам сказал, все это записал. 우리는 기도로 하나님께 얼마든지 말씀할 수 있는 특권을 가지고 있다 그 말이에요. Мы имеем вот это привилегию общаться с Богом через молитвы. 그래서 이 바벨탑 사건도 문자 그대로 사실이에요. 과학적으로도 학문적으로도 사실이에요, 이게. Вавилонская башня все действительно имеет основу и научную. 너희는 여호와의 책을 자세히 읽어보라. 성경은 이렇게 돼 있어요. Что исследуйте книгу Господа. 읽어볼 뿐만 아니라 생각해보라 그 말이에요. 주의 Не только 깊게. тщательно читайте, но и порассуждайте. 그러면 틀림없이 성경이 사실이라는 것을 알 것이고 Точно узнаете, что Библия говорит правду. 하나님이 있다는 걸 믿게 되는데 Будете верить о существовании Бога. 그냥 하나님이 있다가 아니에요. Не просто, что Бог есть. 지금도 살아계신다예요. Он ныне живой. 생각해 보세요. Вы сами подумайте. 아담과 노아 사이에 1500년 시간 차이가 있는데 1500년 뒤에도 있었고 Что между Адамом и Ноем, да, 1500 лет было, тогда был Бог. 홍해바다 앞에서도 И 있었고 после Ноя был Бог. И перед 몇천 년 지나서 이사야에게도 말했고 Красным морем был Бог. Через несколько тысяч лет говорил Исаию. 그리고 에레미야에게도 너는 이것을 기록하라고 했고 И было сказано, напиши об этом.
계속 살아계셨던 거죠. Значит, Бог был всегда живой. 지금은요? А сейчас 지금도 살아계셔요. 그러니까 우리는 단순하게 하나님을 믿는다가 아니라 살아계신 하나님을 믿는 거예요. 지금도. просто, что мы веруем в Бога, мы говорим, что я верую в ныне живого Бога. 그냥 하늘에 가만히 앉아 계시는 하나님 아닙니다. Не тот Бог, который сидит, сложа руки на небе. 그래서 지금은 Поэтому сейчас 말씀을 통해서 기록된 말씀을 통해서 하나님의 뜻을 나타내시는 거예요. через написанное слово в Библии Бог являет себя. 그래서 우리는 성경을 살펴보는 거예요. Поэтому мы должны исследовать эту книгу. 중요한 것은 Важно, что 성경은 역사를 적고 있는데 Библия, она соприкасается с историей. 문자 그대로 사실이라는 거예요. Буквально как есть, она говорит о правде. 역사적 사실을 담고 있어요. Исторические факты там есть. 오후 시간에 조금 이어서 말씀드릴게요. С этим мы сейчас становимся. 오전 시간 이렇게 끝냅시다. Обедом мы на этом завершаем. 기도하겠습니다. Занятие. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь. 저희가 하나님의 말씀을 올바로 이해하고 이 성경이 사실임을 마음에 받아들이도록 역사하여 주시옵소서. Господь, в наших сердцах так, что мы действительно принимали, что Ты, Господь, есть, и то, что написано в Библии, все это правда. 하나님이 창조하신 목적대로 모든 분들이 영생 얻도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Благодать всем присутствующим здесь, чтобы все имели вот эту жизнь вечную в соответствии с планом или целью сотворения этого мира. 오늘 남은 시간도 주님이 주장해 주시옵소서. Верим, Господь, что Ты будешь с нами до конца сегодняшнего дня. 주 예수님의 이름으로 기도드립니다. Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь.